Бог, благодарим Тебя. 오늘 또 저희를 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что сегодня Ты собрал нас в одном месте здесь. 주님이 도와주셔서 저희에게 필요한 진리의 말씀을 올바로 이해하고 마음에 심도록 역사하여 주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы мы могли правильно понять нужные для нас слова, чтобы и они отложились в наших сердцах, действуют так. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы Духом Святым Ты руководил сейчас. 주 예수님 И 이름으로 во имя Господа 기도드립니다. Иисуса Христа молимся. Аминь. 사도행전 18장입니다. Деяние, 18 глава. 사도행전 18장 24절부터 28절까지입니다. 24 по 28 стихи, Деяний, 18 глава, с 24 и до конца, страница 154. Читаем с 24 стиха вместе. Некто иудей именем Аполлос, родом из Александрии, муж красноречивый и сведущий Писания, пришел в Ефес. Он был наставлен в начатках пути Господня и, горя духом, говорил и учил о Господе правильно, зная только крещение Иоаннова. Он начал смело говорить в синагоге. Услышав его, Акила и Прискила приняли его и точнее объяснили ему путь Господень. А когда он вознамерился идти в Ахаю, то братья послали к тамошним ученикам, располагая их принять его. И он, прибыв туда, много содействовал уверовавшим благодатью. Ибо он сильно опровергал иудеев всенародно, доказывая Писаниями, что Иисус есть Христос. 에베소 전도하는 과정에서 알렉산드리아 출신의 아볼로라는 유대인을 만난 거죠. Итак, в процессе проповедования Ефесе он встречается с Аполлосом, неким иудеем, родом из Александрии. 우리가 사도행전을 보면은 베드로와 바울 같은 분들이 사역을 할 때에 언제나 동역자들이 있다는 것을 발견합니다. Когда мы читаем книгу Деяний, особенно как служили Павел и Петр, да, мы видим, что всегда вот рядом с ними были соработники. 하나님이 오직 한 사람으로 말미암아서 복음이 전해지는 것을 기뻐하지 않으신 것 같아요. И мне кажется, Богу не угодно, чтобы только через одного человека шла благая весть. 항상 무리로 Всегда, чтобы 공동체 был 가운데서 народ, 사역을 하시거든요. сообщество, да, вот Бог среди этого он служит, действует. 그래서 우리 지금 성경 보면은 항상 유명한 이제 바울이라든가 베드로와 같은 사람들의 이름이 두드러지게 나타나지만 Когда мы читаем Писание, явно, значит, это проявляются имена Павла и Петра, известных апостолов. 하여튼 반드시 필요한 동역자들이 있었다는 거잖아요. Но это говорит также о том, что среди них были вот непременно нужные для них также соработники, вот рядом были они. 현대 사회 속에서는 개인주의가 아주 극대화돼 가지고 있어요. А в нашем современном обществе вообще индивидуализм достиг своего апогея. 그리스도인들은 근본적으로 우리는 공동체라는 의식을 가져야 됩니다. Но христиане должны жить с осознанием, что мы являемся сообществом. 그래서 그 우리 부메스제라는 단어가 성경에서 중요한 거예요. И в 부메스제. Библии слово «вместе» имеет важное значение. 서로 사랑하라. Или любите друг 서로 друга, 봉사하라. служите друг другу. 그 말이 계속 나오거든요. Вот эти слова мы часто встречаем. 그래서 여기 바울도 하나님이 바울에게도 뛰어난 그 마음을 같이 하는 동역자들을 허락하신 거예요. И также Бог допустил Павлу вот этих вот известных людей, таких выдающихся чем-то, да, чтобы соработники были рядом с ним. 많은 사람이 있었겠지만 Конечно, были много других людей. 성경에 이름이 기록된 사람들이 있잖아요. Но вот в Библии есть люди, которые имена их обозначены, да. 복음을 위한 그들의 동역은 기념될 만하기 때문에 이름을 거론한 거예요. Видимо, они достойны того, чтобы вот в деле благовествования их имена остались в памяти. 아마 나중에 우리가 주님 앞에 서면 Может быть, потом, когда мы предстанем перед Господом, 이돈철 형제가 모스크바에서 복음 전할 때 아무개 형제, 아무개 자매가 같은 마음으로 동역했다 틀림없이 기록돼 있을 мне 거예요. кажется, явно будет написано, что когда вот пастор Идончоль служил в Московской церкви, да, вот рядом были такие-то соработники рядом с ним, и их имена будут указаны. 세상은 몰라줘도
Пусть мир наш, этот мир не признает нас. 하나님은 분명하게 그렇게 기억하고 기록해 두셨을 겁니다. Но мне кажется, Бог уже четко написал это, да, и запомнил. 그래서 인생을 살면서 복음에 동역할 수 있는 사람은 복된 사람이에요. Поэтому благословенный человек, который живет в этом мире, да, он может соучаствовать в деле благовествования. 그래서 18장 처음에는 브리스길라와 아굴라 부부가 나오잖아요. В 18 главе в начале мы читали о супругах, да, это Прискиле и Акиле. 그다음에 7절에 보면은 디도 유수도가 나와요. 디도. А потом в 7 главе мы читали о Тите и Усте. 디도서 성경 기록한 사람입니다. Это автор послания к Титу. 그다음에 여기 지금 우리가 이제 아볼로가 И 나오잖아요. здесь мы читаем об Аполлосе. 이 사람은 학문이 많고 성경에 능한 자예요. Написано, что он был красноречивый и сведущий Писание. 처음에 교회가 시작할 때 학문이 많고 성경에 능한 자가 거의 없거든요. Дело в том, что когда только открывались ранние апостольские церкви, да, было очень мало людей, или почти не было красноречивых, то есть умных и сведущих Писаниях. 이런 사람들이 하나님께 헌신된 마음을 품으면 주님이 귀히 쓰시는 거예요. Если эти люди проявляли свою вот эту вот посвященность Богу, да, тогда Господь Бог очень драгоценным образом их использовал. 고린도전서 1장에 보면은 Если посмотреть первое послание Коринфянам, 형제들아 너희의 부르심을 보라. братья, посмотрите, на что вы призваны. 너희 중에 문벌 좋은 자가 많지 않고 Что среди вас нет таких сильно образованных людей. 부유한 자가 많지 않다 И 그랬거든요. сказано, что и богатых среди вас нет. 하나님이 그 연약한 자들을 들어서 더 강한 자들을 책망하시는 거예요. То есть Бог использовал немощных и слабых, чтобы сильнее обличать сильных мира сего. 이것이 일반적인 하나님의 방법입니다. Это такой универсальный Божий способ. 그렇지만은 Но 뭐 부자라고 해서 구원을 받지 못하는 게 아니에요. это не значит, что если человек богатый, значит, что не получит спасение. 지식이 많다고 해서 구원을 못 받느냐 그 말이 아닙니다. И теперь, если он сильно образованный, что не получит спасение, нет, не об этом речь. 그런 사람들이 구원 받을 때는 마음에 가난한 게 있는 거예요. 마음에 То есть вот 가난한. такие люди, когда получают спасение, значит, у них нищий дух был в душе, в сердце. 그런데 일반적으로 그런 사람들이 마음이 가난해지는 게 쉽지가 않아요. Но, как правило, вот таким людям, да, нелегко иметь вот этот дух в нищем состоянии. 자신의 가진 것을 의지하기 쉽거든요. Потому что им легко полагаться на то, что, чем они обладают. 그러니까 잘 배우고 부유한 것이 구원받는 데는 불리한 조건이 될 수가 있는 И 거예요. поэтому, когда человек сильно образованный и богатый, да, это может иногда стать невыгодным условием для получения спасения. 그럼에도 불구하고 그들을 하나님이 구원의 은혜에서 제외시키지 않았습니다. Но, тем не менее, Бог не исключал их от получения, от благодати спасения. Так? 자, 고린도전서 1장 한번 봐보시죠. Давайте откроем первое послание Коринфянам, глава 1. 1장 26절 보면은 В 26 стихе 1 главы, страница 204. Читаем вместе. 29절까지 한번 И 읽어봅시다. до 29 стиха вместе читаем. Посмотрите, братья, кто вы призваны. Немного из вас мудрых по плоти, немного сильных, немного благородных. Но Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное. И незнатное мира, и уничиженное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. 이것이 하나님이 일하시는 사람들을 통해서 일하시는 일반적인 방법이에요. Это такой обычный, да, вот способ, как Бог работает через 그러니까 людей. 육체적으로 뛰어난 사람이 교회 가운데 많지 않다는 거잖아요. То есть имеется в 육신적으로. виду, что вот таких плотских людей, да, которые бы чем-то отличались сильно, таких людей мало в церкви. 사실 이런 사람들은 교회 안에 문제를 일으킬 가능성도 적지 않아요. Потому что немало вот вероятности, да, что вот такие люди могут создавать проблемы в церкви. 고린도라는 도시는 상업적으로 매우 풍성한 부유한 도시거든요. Мы говорили о том, что город Коринф, да, это был торговый центр, очень развитый, богатый город был. 돈 많은 사람도 있었을 테고 Значит, были люди денежные 머리 там, 좋은 사람도 많았을 были 거예요. умных людей много там. 능력 있는 사람도 많았을 Были 거예요. сильные люди, их было много в этом городе. 그런데 교회에
모여든 사람들은 Но те люди, которые в церкви собирались, 잘 배운 사람이 적었어요. их было мало, среди них мудрых, 그다음에 так, 능한 자, 능력 있는 자도 적었어요. или сильных людей тоже было мало. 없다는 게 아니라 적다 그 말이에요. То есть я не говорю, что вот совсем не было, да, было мало, то есть немного сильных, как написано. 근데 하나님은 Но Бог 세상에 미련한 것들을 택해서 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하신다. Но Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых, написано. 약한 것을 택해서 강한 것들을 부끄럽게 И 하신다. немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное. 제가 개인적인 얘기를 좀 할게요. 미안합니다. Извините, я приведу свой личный пример тут. 저희 어머니는 거의 배우지 않는 분이에요. Вот моя мама была почти необразованной женщиной. 구원받을 때 그 한국 알파벳도 다 쓰지 못하던 분입니다. То есть даже когда получала спасение, она не могла вот это весь алфавит выучить и писать по алфавиту. 전화 오고 뭔가 기록해야 되면 어렸을 때 제가 이제 전화 형제들이 이렇게 메모해주고 했던 И помню, когда нам 하고 했거든요. приходили звонки, что-то сообщали, помню, я или мои братья записывали и ей сообщали. 근데 아버지는 А отец наш, 외국에 유학을 다녀올 만큼 지식이 많은 он 사람이에요. был очень образованным, учился как раз за границей еще. 그러니까 이제 Поэтому 성격도 전혀 и 반대인데 характер у них полностью отличались. 전혀 다른 두 사람이 결혼을 한 거예요. Получается, люди совершенно разным характером поженились. 근데 이제 나중에 노년에 이 두 사람이 복음을 듣는데 И вот 말씀을 уже 듣는데 в пожилом возрасте вот этим двум людям удалось, значит, услышать Слово Божие. 누가 먼저 구원받았을까? Как вы думаете, кто раньше получил спасение, кто первый получил спасение? 어머니가 먼저 Мама 구원받았어요. получила раньше отца. 처음에는 안 들으려고 거절을 했죠. 천주교 Ну, 신자니까. поскольку она была католической верующей, да, вначале не хотела слушать, отказывалась. 그런데 들으니까 А когда услышала, 즉시 깨닫더라고요. она тут же уразумела, поняла. 복음 딱 То 받아들이더라고요. есть она тут же приняла благую весть. 반대로 저희 아버지는 И наоборот, мой отец 거의 돌아가실 때까지 уже почти до смерти своей 사실 구원받지 않았어요. фактически не был спасенным. Не был. 사실 돌아가실 때 구원받았다고 하는데 제가 그것을 Но даже когда умирая, он говорил, что получил спасение. 위로를 삼을 수가 없었어요. Вот для 솔직하게 меня это не 얘기하면. было, на самом деле, честно скажу, утешением, да? 왜냐하면은 Потому что 죽기 직전에 구원받으셨는데 그걸 뭘로 증명을 하냐고요. если вот перед смертью буквально он получил спасение, а как это может он уже доказать? 구원 받기를 바랬죠, 당연히. Конечно, мы бы желали, чтобы он получил спасение. 저희 어머니가 И вот моя мама, 답답해가지고 아버지를 보면서 답답해가지고 ей было так тяжко, когда она смотрела на отца. 당신이 그렇게 똑똑한 사람인데 Говорит, ну ты такой же умный у нас человек. 헛똑똑이네, Да 헛똑똑. твоя вот эта умность, да? 이 쉬운 것 하나를 못 Это 받아들이느냐고. все тщетно. Вот такой легкой ты не можешь принять. Зря ты такой 어머, умный. 아버지한테는 어려웠어요. 이게 굉장히 На 어려웠던 самом деле, 거예요. видимо, для отца это было очень сложно принять. Да, 배운 것 понять. 때문에 그렇게 된 거. 배운 От 것 того, что он 때문에. был слишком умным, много знал, что. 그러니까 자기 생각이 많고 То есть у него было очень много своего мышления. 어렸을 때 학교에서 배웠던 것이 마음에 깊이 박혀 있는 И те 거예요. знания, которые он получил еще в детстве, в школе, да, они сильно у него отпечатали сердце. 일본 식민지 때 학교를 И 다녔는데 когда Корея была, в общем, колонией Японии, он ходил в школу. 일본 선생님이 И вот японский учитель, 역사를 가르치면서 преподавая историю, 하나님은 없다. сказал, Бога нет. 성경은 지어낸 얘기다. Библия это выдуманный рассказ. 뭐 그거를 뭐 장황하게 설명하지 않았을 Ну, 거예요. наверняка четко-то он не объяснял, почему 근데 так. Но 어린애들이 선생님의 말을 얼마나 믿어요. насколько дети доверяют, да, словам учителей. 이것이 마음에 깊이 박혀버린 И это, 거예요. видимо, так глубоко отпечаталось у него в сердце. 자, 그러니까 어떤 문제가 벌어지냐면 И из-за этого какие вот проблемы возникли? 그 천주교에 나아가는 것은 주로 그냥 어떤 필요에 의해서 Просто он ходил тогда в вот этот католический храм просто из-за какой-то нужды. 그리고 그 모임에 나가면 조금 합리적인 이성적인 사람으로 여겨지거든요. И когда люди ходили вот именно вот такой храм, да, их воспринимали как адекватных людей, да, разумных людей. 그래서 하나님을 부르고 И вот призывал Бога. 온갖 일에 다 참여를 했는데 Во всех делах, там, служениях он участвовал. 그냥 거기 카톨릭 회원으로서는 꽤 높은 지위까지 오르셨는데 И как член католической церкви он достиг высокого положения в звании там, да?
한 여기로 치면은 한 오블라스트 전체의 대표 뭐 이런 것도 Другими 하셨어요. словами, наверное, как епископ, да, который курирует церкви области. Вот такой 근데 должность. 뭐가 있어요 마음속에? Но в душе что у него было? 하나님은 없다가 있어요. Бога нет, вот это у него так 근데 и 이것이 осталось. 뭐 요즘식으로 얘기하면 무의식 속에 깊이 들어 있는 거예요. Если 무의식 по-нашему 속에. сказать, это было неосознанно, но очень глубоко в нем сидело это. 겉으로는요. А внешне 천주교 신자예요. он был верующим католической церкви. 다른 사람들 눈에 두드러지는 И в других 유명한 глазах 사람인 거예요. других людей он был как-то чем-то отличался, он был известным. 나중에 본인이 여기까지 다 토해내니까 А потом, когда уже все, что было внутри, он все это вынул наружу, да? 생각해 보세요. Вот подумайте сами. 수십 년 동안 Десятки лет он. 뭐 Десятки. 제가 이해하는 한에는 거의 Насколько я вот понимал, 한 где-то- 뭐라 그럴까요? 한 50년, 60년을 где-то 50-60 лет, да? Он это 거기에 держал. 적극적으로 참여를 했는데 Вот он активно участвовал во всех этих делах. 하나님이 없다는 생각이 여기가 있는 거예요. Но мысль о том, что Бога нет, всегда сидела у него в 하나님이 душе. 이것까지 딱 Но 끄집어내시더라고요. когда Бог даже вот эту мысль потаенно да, вынул наружу, 그리고 또 자기가 지은 죄가 있어요. а еще был грех, который он совершил. 마음에 깊이 아주 상처가 있는 죄가 있는 То есть 거예요. была какая-то душевная обида глубоко в сердце, грех какой-то был. 누구한테도 말 못할 Он 고민. не мог ни с кем поделиться насчет этого. 왜? Почему? 사람들은 Люди-то, 그 자신의 죄와는 반대로 아버지를 이해를 하고 있거든요. они по-другому совершенно воспринимали отца, да? 반대로 이해를 하니까 만약에 И понимали его по-другому 내가 совершенно. 과거에 이랬습니다. 그러면 스칸달 나는 이제 문제인 거예요. Потому что если бы отец признался бы, что у меня в прошлом был такой-то скандал, то есть этот грех, то это бы вылилось в какой-то скандал. 근데 나중에 말씀을 이제 А потом уже 저하고 이제 со мной, когда... 상담을 하는 과정 속에서 거기까지 나오더라고요. То есть у нас 거기까지. было собеседование, вот до этого он дошел, рассказал все это. 아들에게는 아들에게 말하는 게 Да. 부끄러우셨을 Хотя, наверное, 텐데도 для него было бы стыдно об этом признаться сыну. 근데 이제 그렇게까지 다 끄집어서 나오니까 그때부터 마음이 조금씩 다르기는 하더라고요. 달라지더라고요. То есть 말씀 когда 듣는 уже все, что 태도가. было у него внутри, да он все это вынул, да, вытащил, вот тогда он уже, смотрю, отношение у него другое к слушанию слова. 그런데 거기까지 나오는데 말씀을 Но 듣기 시작한 날부터 거의 10년 정도 지나가서야 그렇게 된 거예요. вот где-то вот 10 лет уже шло, когда он уже начал слушать слово, когда вот это вот вышло все у него. 근데 그 10년을 그러면 우리 교회 속에 같이 함께 했단 말이에요. Это имеется в виду, что 10 적어도 лет, 주일만큼은. хотя по воскресеньям он был в нашей церкви. 근데 같이 있었지만은 하나님 안 믿는 사람이었던 거예요. Получается, он был вместе с нами, но в Бога-то точно не верил 그러니까 еще. 이게 자기를 하나님 앞에서 완전히 열지 않으면 이게 복음이 То есть, когда мы полностью не 복음을 открываемся 믿도록 성령이 역사를 안 하셔요. перед Богом, да, вот полностью не открываемся сердцу, да, тогда Дух Святой не действует, чтобы вот наша благая весть нам открылась. 자기 위선이라든가 Когда-либо свой престиж, 이런 самолюбие, 것들을 다 가지고 있으면서 когда ты вот это держишься, да, 교회 가운데 있는 거예요. ты находишься в церкви с этим всем, 그러니까 а потом, 이게 계속 걸림이 되거든요. и это все время становится преградой, камнем 그래서- преткновения. 저희 아버지 같은 경우에는 В случае с моим отцом, 하나님이 그 잘못된 것들을 전부 다 입으로 인정하도록 하시고 나서 그 다음에 그 말씀이 이해되도록 이렇게 역사하신 것 Бог 같아요. сделал так, чтобы он своими устами, да, исповедовался во всем, что у него было внутри, да, а потом уже постепенно он стал понимать Слово. 하나님 앞에 마음이 낮춰져서 완전히 무릎 꿇기 전에는 Пока мы перед Богом, да, не станем смиренными полностью, да, буквально преклонив колено перед Ним, 구원받기 어렵습니다. очень сложно получить спасение. 그러니까 뭐 поэтому- 예전에 무슨 Если раньше, 어떤 종교적인 위치에 있었다거나 вот, может быть, человек занимал какое-то религиозное положение, 혹은 где-то 스스로 там, 자기가 믿음이 있다고 계속 이걸 붙잡고 있거나 либо без конца будет держаться, что у него есть эта вера. 구원받기 어려워요. Очень сложно такому человеку получить спасение. 진리의 말씀을 딱 만나면은 자기의 진실을 드러내야 되거든요. А когда он встречается со словом истины, нужно вот себя полностью открыть, полностью. 그렇지 않아서 구원 못 받은 사람들이 적지 Вот от 않습니다. того, что вот так не делать, да, немало людей, которые так и не могут получить 잘 배운 спасение. 사람들은요 А вот именно вот разумные люди, умные, да, 하고 싶은 말이 많아요. образованные, им очень много хочется что самому сказать. 겸손하게 하나님의 말씀을 듣는 쪽보다 Вместо того, чтобы скромно слушать Слово Божие, 자기의
지식을 드러내기를 기뻐하거든요. Им угодно, благоугодно вот свои знания выказать свои знания, 그래서 показать. 그래서 구원받기 어려운 Вот 거예요. поэтому им сложно получить спасение. 그런데 여기 이제 Но здесь, 죄송합니다. 제 개인적인 извините, 얘기를 좀 что 해서 я отвлекся на что-то личное. 도움이 좀 되기를 바라는 마음으로 얘기 드린 거예요. Конечно, я это говорил с намерением, чтобы вам это помогло. 여기 그래서 교회 가운데서도 И 마찬가지예요. вот смотрите, в церкви то же самое происходило. 그 부유한 고린도 지역에 교회가 있었는데 Вот была церковь, да, в этом богатом районе, городе Коринфе, была церковь. 지혜 있는 사람이나 Там 부유한 были 사람들은 и mудрые, и богатые. 구원받기 어려웠던 Вот им 거예요. было сложно получить 그래서 спасение. И Бог 미련한 것을 택해서 использовал немудрое мира, 세상에 약한 избрал, 것을 택해서 да, что-то вот немощное мира Он избрал, Бог, да, 부유하고 강한 걸 부끄럽게 하신 чтобы 거예요. посрамить богатых и мудрых и сильных. 이것이 진실이면은 Если это правда, 하나님이 왜 이렇게 하셨을까? почему Бог так сделал? Вопрос-то. 거기 И 29절이잖아요. в 29 стихе. 아무 육체라도 하나님 앞에서 자랑하지 Для 못하게 того, 하려 하심이라. чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. 그러니까 구원받은 사람은 구원받은 것을 감사하고 하나님을 찬양하는 것 이외에 육신적으로 자신을 자랑할 게 없는 거예요. Поэтому совсем человеку нужно только благодарить Бога, да, и за то, что он получил спасение, радоваться этому. Остальное по плоти, ну чем он может хвалиться? 근데도 우리 안에 육신이 있잖아요. 죄성이 남아 Тем не менее, у 있잖아요. нас же вот осталась плоть, да, и эта греховная сущность 그러니까 осталась. 신앙 생활을 하는 가운데 이게 다시 슬그머니 얼굴을 내미는 И 경우가 когда 있어요. мы живем в 슬그머니. духовной жизни христианской, да, вот это вот тайна выходит наружу, голову поднимает. 영적인 교만이죠 이게. Здесь мы говорим о духовной гордыне 그러니까 такой. 자신을 Да. 다른 형제 자매들보다 더 위에다가 두는 거 있잖아요. То есть бывает так, что мы братьев, да, то есть себя ставим выше братьев, сестер. 이것이 얼굴을 이렇게 딱 드러낸다고요 밖으로. То есть я говорю, что вот так вот голову свою поднимает наружу, выказывает наружу. 근데 성경은 분명하게 얘기합니다. А ведь Библия ясно говорит нам, 어떤 육체라도 하나님 앞에서 чтобы 자랑할 것이 없다고 никакая 얘기했어요. плоть не хвалилась пред Богом. 죄인이 무슨 자랑할 게 있겠어요? Грешнику чем хвалиться-то перед 어떤 Богом? 사람은 내가 뭐 кто-то 구원받기 전에 이런 저런 사람이고 뭐 저도 그래요 저도 이렇게 한다고요. Вот я тоже порой, вот его дед до спасения был таким человеком, занимался этим, тем. 근데요 하나도 자랑할 거 없어요. Но 그거. получается, на самом деле, абсолютно нечем хвалиться. 우리가 성경에서 잘 배운 사람 축에 속하는 사람이 대표적으로 바울 같은 사람이에요. 바울. Вот такой яркий пример человека, который относится к очень образованным людям Библии, это апостол Павел, да? 그다음에 여기 Затем 지금 아볼로 같은 사람. Аполлос, вот мы видим тоже. 그다음에 Затем, 돈 계산 잘하는 사람 누구 계세요? 돈 кто 계산 очень 잘하는 хорошо 사람. считал деньги? Деньги хорошо считал-то. 마태. Матфей, да? 마태는 세리 출신이니까 돈 계산 아주 뛰어나게. Тоже был сборщиком налога, поэтому очень хорошо считал деньги, наверное. 유다가 마태 앞에서 폼 잡다가 나중에 망하잖아요. Иуда перед Матфеем хотел понтоваться, извините за это слово, а потом ему досталось. 사실 재능이나 일로 봤을 때 유다가 돈 주머니를 맡지 않고 마태가 맡았으면 잘했을 거예요. Хотя вот если посмотреть по способности и по должности, да, вот если бы вот этот мешок с деньгами, да, или ящик с деньгами поручили бы как раз Матфею, а не Иуде, вот Матфей бы очень хорошо бы справился. 근데 자기 분수를 넘어서 가지고 주머니를 딱 Но 맡으니까 это же Иуда, да, он перешел грань свою, да, и когда ему поручили этот мешок с деньгами, 이것이 자기 탐욕하고 딱 맞아 들어가는 거예요. это 탐욕하고. очень же как бы соответствовало его жадности, алчности. 결국 예수를 파는 지경까지 И в итоге 이르렀거든요. он дошел до того, что продал Иисуса Христа. 유다 죄를 위해서 예수님이 돌아가셨을까요? Но как вы думаете, Иисус умер из-за этого греха Иуды? 예수를 판 그 죄 때문에 돌아가셨을까요? Умер из-за этого греха Иуда, то, что он продал Иисуса, из-за этого Иисус умер. 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 왜안 돌아가셨죠? Ну почему? 돌아가셨지요, 당연히. Он же умер же, естественно. 세상 죄를 지고 가는 세상 Вот, 죄를 Агнец Божий, который берет на себя грех всего 유다 죄까지도 다 мира. 용서하신 Значит, 거예요. он взял и грех Иуды, простил. 근데 문제가 누구에게 있는 Но 거예요? только вот проблема, да, 하나님 편에 문제가 있는 게 아니라 в ком, на какой стороне? У Бога-то нет проблем. 유다에게 잘못이 있는 거예요. Проблема была на стороне Иуды, он был неправ. 나중에 일이 진행되는 것을 보고 유다가 통회하고 얼마나 돌이켰냐고요.
Вот когда Иуда потом увидел, что он натворил, да, он же как плакал, да, он прямо раскаивался. 완전히 회개한 사람이거든요. 유다가 실제로. На самом деле, когда 자기 잘못에 대해서. он ревел, да, это было раскаивание, да, он понял, что он натворил, да, неправильно. 근데 그렇게 하고 나서 Но после этого 목 매면 어떡해요? пойти и удавиться, что это такое? 그래서 지옥인 Вот 거예요. поэтому его ожидал ад. 자살을 해서 지옥이라는 게 아니고 Ад не то, что он совершил самоубийство. 예수 그리스도의 십자가의 복음을 믿었어야 되는 거예요. Надо было уверовать, да, в благую весть о кресте Иисуса Христа. 유다의 죄는 뭐냐면 유다가 지옥을 간 이유는 И 뭐냐면 почему, грех в чем заключался Иуда, почему он пошел в ад? 예수 그리스도 구속을 받아들이지 않았기 때문이에요. Потому что он не принял вот эту искупительную жертву Христа. 그가 예수를 팔았기 때문이 아닌 Не 거예요. от того, что он предал Иисуса Христа, продал, да, за деньги. 이해되셨죠? Надеюсь, вы поняли. 그래서 유다 죄도 용서 다 했어요. Поэтому и грех Иуда был прощен. 얼마만큼요? А насколько был прощен? 단번에 영원히 속죄했다니까. Однажды он 단번에 дал ему 영원히. тоже вечное искупление. 스탈린도 마찬가지. И это касается и Сталина. 단번에 영원히 용서했다고요. Он также и однажды и его грех навечно искупил. 근데 왜 Но 그 구원의 은혜를 못 почему 누리느냐? Сталин не мог получить эту благодать спасения? 안 믿으니까. Не верил. 그래서 믿지 않는 것이 문제인 거죠. Проблема очень в неверии. 그래서 Поэтому 모든 사람을 위해서 돌아가셨는데 Иисус умер за всех людей. 믿는 자에게만 효력을 미치는 Но 거예요. только это имело эффект на верующих людях. 그래서 믿음이 구원을 얻는 수단인 거예요. 믿음이 수단. Поэтому вера является как бы средством для получения спасения. 자, 어찌됐든 이제 여기 아볼로가 Ну вот возвращаемся к Аполлосу. 자, 그런데 지금 여기 보면은 일찍이 주의 도를 배워서 열심으로 예수에 관한 것을 자세히 말하며 가르친대. Вот написано, что он раньше, да, он понял вот это вот слово спасение и начал говорить, проповедовать. 말씀을 배워서 열심히 예수에 대해서 자세히 말을 하고 가르쳤다 그 말이야 아볼로가. Смотрите, вот Аполлос, да, он усердно изучал слово, усердно учил как раз. 이런 사람 많죠 우리 시대에도. И в наше время, наверное, много таких людей, да, 신학교 졸업해가지고 которые выпускники духовной семинарии, 예수 믿으라고 и то, чтобы люди веровали, 막 얘기하는 사람들 많잖아요. которые призывают, много же таких людей. 근데 Но 여기 지금 아볼로의 문제는 뭐예요? Но проблема Аполлоса в чем заключалась? 요한의 세례만 Он 따름이라. знал только крещение Иоаннова. 요한의 세례는 회개의 세례거든요. А Иоанново крещение – это крещение покаяния. 그러니까 회개하고 복음을 믿으라 이렇게 이제 요한이 외치는데 То есть Иоанн вот так громко говорил, да, провозглашал, чтобы люди покаялись и уверовали в Евангелие. 뭐만 알아요? А что он только знал? 회개에 대한 것만 알고 있는 거. 회개에 То есть 대한. Аполлос знал только о покаянии. 예수에 대해서 말하면서도 То есть и говоря об Иисусе, 그 메시아가 이미 구속을 완성했다는 사실을 지금 모르고 있는 но 거예요. он не знает о том факте, да, что Мессия уже совершил свой вот это вот назначение. 자, 메시아에 대해서 искупление. 말을 하고 있는데 가르치고 있는데 Смотрите, он говорит о Мессии, учит. 그 말을 들으면 사람들이 저 사람이 메시아에 대한 신앙을 가지고 있다고 생각하겠잖아요. Тогда люди будут думать, да, слушая его слова, что у этого человека есть вот эта вера о Мессии и то, что он 그래서 сделал. 학문이 많은 사람이니까 성경을 잘하는 И 사람이니까 поскольку он был красноречивый, да, очень образованный, хорошо знал Библию. 시나고그에서 아볼로가 설교를 시작하면 И когда в синагоге Аполлос начинал проповедовать, 많은 사람들이 모여서 귀 기울여 들을 거 아니에요. и многие люди собирались и, естественно, наверное, внимательно его слушали. 근데 Но 브리스길라와 아굴라가 마침 вот как раз 그 Прискила 회당에 있었던 и 거예요. Акила, они находились в этой синагоге в тот раз. 우연이었죠, 우연. Это было случайно, может 그런데 быть. 하나님 편에서 보면 그 하나님의 인도하심과 섭리하심이었거든요. Но с точки зрения Бога тут было провидение Бога, да, это Бог привел их туда. 그리스도인이 Когда христиане, 아무 의미 없이 без всякого 현재의 значения, 위치에 있지 않아요. да, они без всякого смысла не могут находиться в нынешнем положении. 반드시 거기에는 непременно. 내가 있는 현재의 거기에는 의미가 있어, 뜻이 있어요. Там, где я 뜻이. нахожусь, там есть определенный смысл и значение. 예수님이
유대 예루살렘에서 저기 갈릴리 지방으로 갈 Вот 때에 когда Иисус из Иерусалима отправлялся в Галилею, 보통 유대인들은 요단강 건너가지고 이렇게 돌아서 가거든요. обычно иудеи, да, они переходили через Иордан, потом в обход шли, 왜냐하면 사마리아는 부정한 потому что 사람들이니까 не хотели проходить через Самарию, там 보통 считалось 거기를 통과하지 않는 거예요. нечистые люди там живут, 부정해지니까. да, поэтому как бы не загрязниться, они не проходили 근데 через 요한복음 Самарию. 4장에 사마리아 지경으로 딱 들어가신 Но в 거거든요. Иоанне 4 главе мы узнаем, что Иисус намеренно идет в Самарию. 왜 그런 특별한 길을 가셨을까? Почему он выбрал этот особый путь? 그 사마리아 여자 만나기 Чтобы 위해서요. встретиться с этой самарянкой. 구원 얻을 만한 사람이 거기 있었기 때문에 Потому что был там человек, который мог получить спасение. 일반적인 길을 택하지 않고 그 사마리아 여인 И 때문에 거기를 간 поэтому он не 거거든요. выбрал 사실은. обычный путь, да, вот на самом деле специально 여기 пошел из-за этой самарянки. 브리스길라와 아굴라는 그냥 회당에 갔을지 몰라요. И Прискила и Акила, может быть, они просто случайно пошли в эту синагогу. 이 사람들이 원래는 그 로마 쪽에서 살다가 Они раньше жили в Риме. 그 예루살렘 다 그 유대인들은 다 떠나라는 명을 받았거든요. И когда вот там было, значит, указание, чтобы все иудеи оставили, 그러니까 거기서 и 떠나왔는데 пришлось им также оставить Рим. 에베소 지방에 이르러 가지고 Они прибыли в этот Ефес. 하나님 믿는 사람들이 어디 있나 하고 찾아갔을 거예요. И наверняка стали искать, где тут есть люди, верующие в Бога. 유대인들이 아주 어렵지 않아요. А вообще 유대인들에게는 그게. для иудеев это вообще не сложно. 왜 유대인들은 Потому что иудеи, 디아스포라 이후에 вот после того, как у них образовалась диаспора, 가는 곳마다 시나고그가 있거든요. где бы ни 회당이. были, да, они открывали синагоги. 그래서 시나고그 중심인 거예요. И поэтому жизнь у них вертелась вокруг синагог. 지금도 로마에도 있고요. 각 유럽의 각 도시에 시나고그가 대부분 있어요. Поэтому синагоги есть и в Риме, и во всех европейских городах. 쉬운 예를 들면 여러분 Легкий пример. 우크라이나 키예프 가면 Вот в Киеве, если оказаться на Украине, 거기 아주 시내 한복판에 прямо 시나고그 в центре 있잖아요. города есть синагога. 그런 형태로 하여튼 Вот 그 таким образом, 회당 중심이었기 때문에 то есть в центре была всегда жизнь в синагоге. 다른 도시로 갔을 때 브리스게일라와 아굴라도 제일 먼저 거기 회당 갔단 И 말이에요. поэтому Прискила и Акила, оказавшись в другом городе, прежде всего они пошли в 아볼로 синагогу. 설교하는 거 딱 들으니까 Вот они послушали, о чем проповедует Аполлос. 아이고 많이 성경을 잘 아는데 Вроде много хорошо, очень сведущ Библии. 설교도 잘 하는데 И хорошо проповедует, 아직 부족하죠. но что-то не хватает еще. 구원의 믿음을 갖고 있지 않는 거예요. У них не было веры к спасению. 근데 브리스길라, 아굴라는 직업이 뭐예요? Ну, вот Акила и Прискила чем занимались? У них какая? 장막 짓는 Они шили 일이라고요. палатки, да? 그 뭐 잘 배운 사람이 하는 일은 아니거든요, Ну, скорее всего, 일반적으로. вот обычно же образованные люди этим не занимаются. 근데 듣고 나서 Но вот они услышали, как Аполлос говорит. 아볼로한테 자세히 하나님의 도를 풀어서 이르더라. И написано, что точнее объяснили ему путь Господень. 이게 아볼로가 이래서 구원받은 거예요. Вот благодаря этому Аполлос получил спасение. 이해되셨습니까? Понятно, да? 우리 시대에 수많은 사람들이 예수에 대해서 말하는데 Вот в наше время, да, сколько людей говорят об Иисусе Христе 그리고 설교하는데 и проповедуют вроде о Нем. 아볼로 같은 사람들이 적지 않은 Но 거예요. немало таких людей, которые подобны Аполлосу. 근데 아볼로는 Но Аполлос, 그 마음이 진실한 거예요. у него был искренним сердцем, да, он был 겸손한 человек. 사람인 И 거예요. был смиренный, 그러니까 скромный. 브리스길라 아굴라 부부가 И 얘기한 когда- 것들을 다 들었을 거 아니에요. Скорее всего, они внимательно слушали, выслушали то, что говорили Акила и Прискила. 이때 구원받은 거예요. Вот, 이때. вот тогда он получил спасение. Так? 근데 대부분 자기가 예수를 믿는다, 잘 안다고 하는 사람들이 이런 아볼로와 같은 마음을 잘 갖지 않습니다. Большинство людей, которые считают, что они вот хорошо веруют в Бога, да вряд ли у них будет такое сердце, как у Аполлоса. 자, 그러니까 이제 이런 사람들이 구원을 받으면 И когда вот такие люди получают спасение, 이제 아주 강력한 선포가 되는 거예요. они уже сильно начинают проповедовать. 이는 성경으로서 그리스도 예수는 그리스도라고 증거하여 28절에 В 그랬죠. 28 написано, ибо он сильно опровергал иудеи всенародно, доказывая Писанием, что Иисус есть 이것보다 Христос. 강력한 선포가 없어요. Вот именно вот это является самым сильным провозглашением 여기 такое. 여러분 밑줄 다 그어놓으세요. 밑줄. Пожалуйста, подчеркните тут. 성경으로서 Доказывая Писаниями. Вот это 성경을 фраза. 가지고 예수 그리스도를 증거하는 것이 가장 강력한 증거가 되는 Самое 거예요. сильное доказательство, когда на основе Писания доказываем, что Иисус есть Христос. 그래서 어떤 유대인도 이 아볼로를 당해낼 수가 없는 거예요. Поэтому ни один иудей не мог опровергать вот Аполлоса, да? 성경 성경 가지고 얘기하는데 진리니까 Поскольку это истина, он на основе Писания доказывал. 성령의
역사가 나타나는 И 거거든요. тут происходит действие Святого Духа. 그래서 아볼로를 통해서 구원받은 사람이 많은 거예요. И было много людей, которые через Аполлоса получили 그래서 спасение. 그 고린도전서에도 보면 고린도 교회가 이제 조금 문제가 일어났을 때에 И когда мы читаем послание Коринфянам, когда видим какие-то проблемы у них там начались, 어떤 아볼로가 어느 정도냐면 вот Аполлос до какой степени был Аполлос, 나는 예수에게, 나는 바울에게, 나는 아볼로에게 세례받았다. когда люди говорили, да, что я был крещен там у того-то, того-то, еще имя Аполлоса они 당시에 упоминают. 아볼로에게 내가 세례받았다 그러면 굉장히 영광스러운 사람들이 알아주는 거예요. Это было, видимо, такое большое признание, слава была, когда ты говоришь, что вот меня крестил Аполлос. 욕신적으로 생각하면 그렇다 그 Конечно, когда 말이에요. будем думать плотским помышлением, вот, 세례를 можем так. 누구한테 받은 것이 뭐가 그렇게 Неужели 중요하겠어요? так важно, кто тебя крестил? 세례를 받았느냐 하는 문제가 중요하지 누구에게가 뭐가 Ведь важнее 중요하냐고요. вопрос, вообще ты был крещен или нет, а не 왜? от кого там. 세례는 Почему? Потому что крещение, 삼위 하나님의 이름으로 주는 거예요. 삼위 оно 하나님의 이름으로. дается, проводится именем триединого Бога. 근데 나는 아볼로에게, 나는 Вот 바울에게 меня крестил Павел, Аполлос. 교회 안에 이런 문제가 생길 수 있는 거고. То есть вот такие проблемы могут появиться в церкви. 그래서 교회가 마음들이 나뉘고 그룹이 Поэтому, 생길 수도 наверное, 있는 거예요. люди разделяются во мнении церкви, и группы появляются. 사도행전 17장 보시면 17 가까이 глава Деяний, вернемся. 2절 3절 읽어봅시다. 2-3 стих. 17 глава Деяний, 2-3 стих. Павел по своему обыкновению вошел к ним и 3 субботы говорил с ними из Писаний, открывая и доказывая им, что Христу надлежало пострадать и воскреснуть из мертвых, и что сей Христос есть Иисус, которого я проповедую 여기 вам. 바울이 성경을 가지고 강론하며죠. Обратите внимание, что Павел говорил им с ними из Писаний. 그리고 뜻을 풀어서 설명을 했죠. Потом открывал Библию, доказывал им. 그 핵심적인 주제가 뭐예요? И главная тема какая была? 그리스도가 해를 받고 죽은 자 가운데서 다시 살아나야 할 것을 надлежало 증명했다. пострадать и воскреснуть из мертвых. Да, вот это он доказывал. 예수 그리스도의 죽음과 부활을 전한 То 거잖아요. есть он проповедовал о смерти Христа и о воскресении. 복음입니다. 복음. Это благая 그러니까 весть. 성경의 핵심이 뭐냐? Поэтому сутью Библии что является? 우리를 구원 얻게 하는 복음이 핵심인 거예요. 복음. Библия, то есть это Евангелие, благая весть, которая дает нам спасение. Вот что является сутью Библии. 그 복음의 핵심이 А сутью благой вести 그리스도의 죽음과 부활입니다. является смерть и воскресение Иисуса 그래서 Христа. 고린도전서 15장에도 보면은 Также в 15 главе 1 послания Коринфянам 성경대로 по Писанию 돌아가시고 장사된 후에 성경대로 사흘 만에 был 부활하사 погребен, и по Писанию через 3 дня он воскрес. 이렇게 성경으로서 성경대로라는 말이 굉장히 중요한 거니까. Поэтому очень важно вот этот смысл, да, по Писанию. 그러니까 교회는 성도들이 손에 성경을 붙잡도록 도와줘야 되는 거, А 붙잡도록. церковь должна помогать верующим, да, в церкви, чтобы они вот держались, верующие, за Библию постоянно. 그 성경 중심으로 말하고 И говорить так, чтобы на основе Библии в 성경 церкви 중심으로 전하고 проповедовать, именно чтобы на основе, в центре была Библия. 성경대로 살도록 해야 되는 И 거예요. чтобы люди жили вот как раз по Библии, они должны вот этому учить. 그러면은 И тогда 큰 오류라든가 곁길로 가는 길이 없어요. ошибок, непониманий, в плане понимания, либо по неправильному пути люди не пойдут. 근데 성경 중심이 안 되면 А когда в центре нет Библии, 반드시 마귀가 틈탑니다. непременно вот дьявол находит место. 그리고 곁길로 가게 돼 있어요. И 반드시 тогда 곁길로 точно 갑니다. человек пойдет не по тому пути. 그러니까 Поэтому, 성경대로 안 하니까 от того, что не по Писанию делаешь, 지도자를 섬기는 쪽으로 나아가거나 люди уже начинают служить руководителю, 성경에 덜 강조하는 쪽을 강조하거나 순서를 바꾸거나 뭐 이런 либо 것들이 порядок 벌어지는 거예요. меняет, когда вообще мало акцентируют на Библии. Вот это все и происходит. 그래서 이제 이 아볼로가 교회에 큰 유익을 끼치는 사람이 되는 거예요. И так Аполлос потом приносит большую пользу церкви. 전도한 사람은 누구예요? А проповедовал кто ему? 브리스길라와 아굴라예요. Ему Прискила и Акила. 브리스길라 아굴라가 전도해가지고 Они смело 아볼로가 проповедовали 구원을 ему. 받고 교회에 딱 참여하게 되니까 И когда Аполлос получил спасение, стал участвовать в жизни церкви. 이 만남 있잖아요. 이 작은 만남. Вот эта маленькая вроде встреча, да? 이것이 훗날 복음에 얼마나 큰 영향을 미칠지 생각이나 했겠습니까? Думали ли о том, что насколько это огромное влияние окажет на благовествование?
그 다음에 이제 19장으로 가봅시다. Вот идем к 19 главе. 19장 1절부터 С 7절까지. 1 по 7 стихи читаем. 19 глава Деяний с 1 по 7 стихи. Месячно. Во время пребывания Аполлоса в Коринфе Павел, пройдя верхние страны, прибыл в Ефес, и, найдя там некоторых учеников, сказал им: «Приняли ли вы Святого Духа, уверовав?» Они же сказали ему: «Мы даже не слыхали, есть ли Дух Святой». Он сказал: «Во что же вы крестились?» Они отвечали: «Во Иоанновом крещении». Павел сказал: «Иоанн крестил крещением покаяния, говоря людям, что вы веровали в грядущего по нем, то есть во Христа Иисуса». Услышав это, они крестились во имя Господа Иисуса. И когда Павел возложил на них руки, не шел на них Дух Святой, и они стали говорить иными языками и пророчествовать. Всех их было человек около 12. 자, 여기 바울이 에베소에서 만난 제자들은 누구의 제자예요? Вот эти ученики, которых Павел нашел в Ефесе, да, это чьи были ученики? 어떤 제자들을 만나서 물은 거예요. Там, найдя некоторых учеников, спросил, 너희가 сказал, да? 믿을 때에 성령을 받았느냐? Приняли ли вы Святого Духа, уверовав? 성령 언제 받아요? Когда получаем Святого Духа? 여기 나왔잖아요. Ну, тоже написано. 얼마나 쉽게 Насколько 나왔습니까? легко просто тут объяснить. 믿을 때에 Вот когда мы уверуем, 회개하고 복음을 믿을 때 성령을 받는 거예요. то есть мы получаем Духа Святого, когда покаемся, уверуем в Евангелие. 이해되셨죠? Понятно, да? 이거 확실하게 해야 됩니다. Нужно четко знать это, помнить. 왜냐면은 Потому что 성령 받는 것에 대해서 엉뚱한 얘기를 하는 사람들이 있으니까 всякие 그러는 거예요. несуразные вещи говорят о принятии Духа Святого. 뭐 Ну, например, 구원 받을 때, 믿을 때 성령 받고 когда мы уверуем, получаем спасение, получаем Духа Святого, 그 다음에 또 무슨 성령 세례를 받아야 а 되고 потом еще должно происходить крещение Духом Святым, 뭐 еще, 성령의 인침도 받아야 чтобы 되고 Дух Святой тебя запечатал там. 그 엉뚱한 얘기를 하는 사람들이 있는 거예요. Есть люди, которые говорят несуразные вещи. 성령은 몇 번 받아요? Вообще Духа Святого сколько раз мы получаем? 평생에 단 한 번이에요. 평생에 За 단 всю жизнь 한 번. только один раз получаем. 여기 믿을 때 딱 한 번 Вот 받는 거예요. написано уверовав, значит один раз. 이해되셨습니까? Вы поняли, да? 근데 뭐가 달라요? Но в чем различие? 동일한 성령을 다 Вот 받았는데 одного и того же Духа все получили, 그리스도인들 간의 Но 신앙의 차이 но среди христиан появляется разница в вере, да? 이건 왜 나타나는 거죠? От чего это проявляется? Почему? 똑같이 성령을 Ведь 가졌는데 одинаково Духа Святого имеют. 무슨 차이일까요? В чем разница 어떤 тогда? 사람은 정말 헌신하고 순종하고 살아가요. Да кто-то такой посвященный, да, он такой послушный живет. 근데 어떤 사람은요? А вот такие есть некоторые. 틀림없이 구원은 받았는데 Явно вроде получил спасение, 왜 да? 대충 А 살아요? почему? А вы как живет он? 왜 어떤 사람은 또 뒤로 А 물러가요? кто-то вообще отступает 똑같은 назад. 성령을 Ведь 받았는데 такого же Духа 자, получил. 이 차이가 어디서 생길까요? То есть это различие откуда исходит? Начинается. 물러간 사람도 헌신한 사람도 다 똑같은 성령을 받았어요. 딱 한 번. Отступившие назад, да, и посвященные люди однажды получили один раз Святого Духа. 자, 에베소서 5장 Ефесянам 5 глава. 18절입니다. Ефесянам глава 5, 18 стих. Нашли? 238 страница. Читаем. «И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Духом Святым». 성경에서 우리한테 성령을 받으라 이렇게 명하지 않습니다. Вот в Библии нет такого повеления, да, получите Духа Святого. 성경에 그렇게 우리한테 말하지 않아요. Библия 대신에 так нам не говорит. Вместо этого 성령의 충만을 받으라고 명령해요. 성령의 충만을 исполняйтесь, да, 받으라. Духом Святым идет такое повеление. 그러니까 Поэтому 똑같이 성령을 받았는데 получается, они вместе получили одного и того же Духа. 얼마만큼 충만하느냐에 따라서 신앙의 모습이 달라지는 Но 거예요. как раз вера духовная, да, жизнь будет отличаться в зависимости от того, насколько ты исполнялся, да, вот по каким количеством исполнялся Духом Святым. 이해되셨죠? Поняли, да? 자, 그러면은 나와 이왕 찾았으니까 한번 요 문제 풀어보고 갑시다. Раз уж нашли, давайте решим эту проблему, пойдем дальше. 성령의 충만을 받으라 이건 중요한 문제예요. 중요한 Потому 문제. что очень важная проблема – исполняться Духом Святым. 자, 여기 술 취하지 말라. Вот написано, не упивайтесь вином. 술 취하는 것하고 성령 충만을 딱 이렇게 비교를 해놨잖아요. Тут идет сравнение, да, упиваться вином, исполняться Духом 자, Святым. 과거에 술 마시던 때를 기억해 봅시다. Вот давайте вспомним раньше время, когда попивали вино. 자,
술 취하려면 어떻게 해야 돼요? Чтобы упиться вином, что надо делать? 술을 많이 먹어야 돼요. Побольше 술을 많이. попить, побольше 그죠? выпить, да? 술 많이 먹으려면은 А чтобы много напиться, 술집 가는 게 좋아요. лучше пойти в такое питейное заведение. 그 다음에 술 많이 마시려면 또 뭐가 있어야 돼요? А что еще нужно, чтобы вот много выпить? 혼자서 술 많이 마시는 거는 Один, 알코올 중독이고요. когда один сидит, да, и выпивает, все, он уже закончен алкоголик. 원래 술을 마실 때는 혼자 잘 안 А 마셔요. обычно, когда пьем вино, да, мы же одни не пьем. 술 좋아하는 사람 보면은 반드시 술 친구가 있어요. Вот когда посмотришь на К죠? любителя, да, который любит пить, да, у него обязательно дружок есть, который тоже этим 그러니까 увлекается. 술 취하려면은 술을 많이 먹어야 되는데 술 친구도 많이 해야 돼요. И поэтому, чтобы упиться вином, нужно, во-первых, много вина иметь, и чтобы было побольше дружков, алкоголиков. 맞죠? Так ведь? 자, 근데 Но. 성령 충만하려면 어떻게 해야 돼요? А 이제 чтобы исполниться Духом Святым, что нужно делать? 술 마시는 것처럼 말씀을 계속 Вот так 마셔야 же, 돼요. как 말씀. упивается вином, нужно без конца пить это Слово Божие, да? 그러면 Упиваться 말씀을 Словом. 많이 마시려면 어디로 가야 돼요? А чтобы много выпить вот этого Слова, куда нужно идти? 진리의 말씀이 선포되는 교회로 가야 되는 거예요. Нужно идти 교회로. в церковь, да, где проповедуется Слово истины. 그리스도인들이 모이는 곳에 가야 되는 거예요. 기본적으로. То есть в основе своей нужно идти туда, где собираются 거기 가면 많이 마실 수 있어요. христиане, тогда можно сколько угодно там напиться Святым Духом. 그다음에 더 취하고 싶으면은 А если хотим еще больше упиться, 술 친구가 많아야 된다 그랬죠. нужно сказано, как я говорю, что должно быть много дружков, много должно быть. 말씀을 중심으로 교제할 친구가 있는가 한번 И 물어보세요. нужно 자기한테. вот каждый себя спросите, вот у меня есть тот собеседник, с которым я могу собеседоваться или общаться на основе слова. 신앙적으로 친구가 있냐 그 말이에요. То есть 교제할 수 있는 имеется в виду, есть у 친구가. меня духовные друзья, с которыми я могу общаться. 육신의 친구 Я не 말고요. говорю о плотских друзьях. 이게 술 친구입니다. 술 친구. Вот что означает, как бы своеобразные друзья твои, как бывает у алкоголиков. 그 뭐냐면 술 친구니까 이게 뭐 성령 친구예요, 사실은. И на самом деле это дружки Духа Святого, не вина. 어때? 여러분 친구 있어요? У вас есть такие друзья? 교회 Как? 우리가 다녀도요. Вот мы ходим вроде в церковь. 진실하게 교제할 수 있는 사람이 필요한 거예요. Мы нуждаемся как раз в людях, которые я могу искренне, да, вот общаться. 그래야 성령 충만을 얻을 수 있는 И 거예요. тогда я могу буду исполняться Духом Святым. 그래서 처음에 얘기 드렸는데 공동체라는 게 그래서 중요한 В этом, 거고. как я говорил вначале, очень важно вот это сообщество. 내가 куда- 구원 받았어도 그걸로 끝 아니에요. Даже если я получил спасение, этим не должно 내 заканчиваться. 주변에 Нужно, 구원받은 чтобы... 친구들이 많은 게 좋은 거예요. Очень хорошо, когда вокруг меня много людей, которые получили спасение. 친구 많으려면 어떻게 해야 돼요? А чтобы было много друзей, что нужно делать? 이거 감추고 Вот это спрятать, 저거 감추고 то прятать. 그렇게 해가지고 친구 못 사겨요. Вот таким образом я не могу приобрести друзей. 사람이 진실해야 친구가 생기는 거예요. Человек должен быть 진실해야. откровенным, да, вот таким, чтобы были друзья. 자기 흉도 открытым. 허물도 다 드러내놓고 얘기할 수 있는 게 친구잖아요. Да, это тот друг, с которым я могу открыть все свои секреты, поделиться, все 근데 그리스도인들이 какие-то постыдные дела. 어떻게 신앙생활을 А 해요? христиане обычно как ведут христианскую 부끄러운 жизнь? 거는 한쪽에 숨기고 Что-то постыдное спрячут в одном месте, да? 그렇죠. 이렇게 하니까 이게 네. 진정한 교제가 아닌 거예요. Поэтому 이게 нет, это не настоящее уже общение. 진정한 교제는 Настоящее общение. 현재 내가 겪고 있는 문제들을 Вот эти проблемы, через которые я сейчас прохожу, да? 그것이 부끄러운 문제일지라도 Пусть это даже какая-то постыдная 형제 проблема. 자매들 앞에서 드러내야 되는 Но 거예요. чтобы я мог вот это между братьями и сестрами все это рассказать и 그게 진짜 교제예요. поделиться. 진짜. 그게 Это, 친구잖아요. это настоящее общение, это настоящие друзья. 어떤 사람을 만나면 А вот есть такие, с которыми встречаешься, 겉으로는 경건해 보이는데 внешне такой благочестивый, 실제로는요. а на самом деле 이거 감추고 вот это скроет, 저거 вот 감추고 то прячет. 불편한 거 다 감춰요. Да, все, что некомфортно, все спрячет. Тайне держит. 그러면은 같이 교제하는 사람은 바보입니까? 그거 모르겠습니까? А тот человек, с которым ты общаешься, он что неразумный, он что не видит этого, не знает. 그리스도인의 눈과 귀는요 아주 예민해요. Дело в том, что глаза и уши у христиан, они очень чувствительные. 뭐 증명을 못해도 Может, даже не может доказать, 이게 딱 들으면은 но как только 이거 услышит, 진짜인지 거짓인지 он сразу может различить, настоящее это или подделка, что-то ложь. 어느 정도 다 Ну, в 분별합니다. какой-то степени он может все это 그러니까 различать. 그리스도인의 교제 가운데서는요 진실한 것이 최고, 진실한 것. Поэтому 정직한 것. в христианском общении первое место занимает искренность, честность. 나는 지금 요즘 이런 문제가 Вот 있어요. сейчас у меня такие проблемы есть. 이렇게 얘기하면 주님이요 Да? Если вот так рассказать, то Господь, 우리 가운데 함께 Он 하셔서 же с нами вместе находится.
성경을 통해서 через Библию, 혹은 형제 자매님들의 либо 입술을 через 통해서 уста братьев, 지혜를 сестер. 얻게 하시거든요. 지혜를 Дело так, 얻게. что мы мудрость обрели. Мудрость. 이해되셨죠? Понятно, да? 주님이 그렇게 풀어 가셔요. Вот так Господь Бог решает 이것이 наши 하나님이 проблемы. 일하시는 방법인 거예요. Таким образом Бог и работает. 근데요. Но 세상의 사고방식에 딱 젖어가지고 когда мы так привыкли к этому мирскому образу мышления, 이거는 자기도 생각해봐도 어떻게 해야 될지 자기가 다 알아요. как бы ты ни подумал, да, ты думаешь, что ты сам можешь это решить, ты знаешь, как это сделать. 뭐 세상의 친구, 가족하고는 얘기를 해도 Но если я поговорю с мирскими друзьями, с семьей, поговорю об этом, 형제 자매들하고는 얘기를 안 하는 거예요. я поговорю об этом, а вот с братьями и сестрами мне не хочется 그게 하나님이 делиться. 기뻐하시는 Ну 거겠습니까? как вы думаете, это будет угодно ли Богу? 하나님이 안 기뻐하셔요. Нет, это не угодно 그러니까 Богу. 문제가 Поэтому 안 проблема 풀려요. не разрешается. 사람의 지혜와 사람의 도움으로 풀리더라도 Может быть, даже решится с помощью человеческой мудрости, с помощью человека, 주님께로부터는 아무것도 배우지 못해요. но от Бога мы ничему не научимся на основе. 그리고 그런 삶이 반복이 И 되잖아요. когда вот такая жизнь повторяется, 그러면은 тогда 구원 받았다는 것 말고는 세상 사람들하고 구별도 안 돼요. 실제로는. мы на самом деле не будем отличаться от мирских людей, да, ничем. Единственное только, что мы получили спасение. 우리가 성경 보는 이유는 Вот для чего мы читаем Библию? 하나님이 세우신 그 질서 속에서 살아가기 위한 Для того, 거예요. чтобы жить в том порядке, который Бог установил для нас. 그래서 그리스도인들이 모이는 것을 중요하게 생각하고 Поэтому нужно очень ценить собрание христиан. 이게 술 취하려고 술집에 오는 것하고 같은 겁니다. Это равносильно тому, когда люди хотят напиться, идут в питейное заведение. 그리스도인의 모습이 다른 것은 성령 충만의 차이인 거예요. Единственное, что 충만의 христиане 차이. отличаются, что они наполняются Духом Святым, упиваются Духом 동일한 Святым. 성령 받은 겁니다. То есть мы получаем одного и того же Духа 그래서 Святого. 본문에 보면 너희가 믿을 때에 성령을 받았느냐? Итак, вот мы читали в нашем тексте, что вы получили 믿을 때 Духа 성령을 Святого 받았느냐 уверовав. 그랬잖아요. 자, 이거를 한번 вот это вот. 고린도전서 12장 13절 찾아보세요. Давайте откроем 1 Коринфянам, 12 глава, 13 стих. Страница 214. Глава 12, 13 стих. «Ибо все мы одним духом крестились в одно тело, иудеи или елены, рабы или свободны, и все напоены одним духом». 여기 성령 세례라는 말이 여기에만 나오는데 Вот крещение Духом Святым упоминается только в этом месте. 여기 성령으로 세례를 받아서 한 몸이 되었다 그랬죠? Написано, что мы одним духом крестились в одно тело. 자, 성령 세례라는 말은 몸과 관련이 되었을 때 세례라고 하는 거예요. 몸과 Вот крещение 관련이 되었을 때. Духом Святым должно упоминаться в взаимоотношении с телом. Да, в 여기 отношении тела. 한 몸이 뭐예요? Одно тело что означает? 그리스도의 몸 된 교회예요. Имеется в виду церковь, да, это тело Христово. 자, 성령을 받을 때에 То есть, когда получаем Духа Святого, 이거를 교회와 관련해서 말을 하면 если говорить это в связи с церковью, 성령 세례라고 해요. можно говорить как раз о крещении Духом 그래서 Святым. 성령을 받을 때 내가 그리스도의 몸 된 교회와 딱 하나로 연결이 된 거예요. То есть, 비로소. когда я получаю Духа Святого, вот тогда я впервые, да, я присоединяюсь к телу, к церкви Христовой. 그러니까 성령 받지 않은 사람은 교회 다녀도 주님의 몸 된 교회와는 아무 관계가 없어요. Поэтому человек, не получивший Духа Святого, даже будет ходить в церковь, да, он не будет никакого отношения иметь к этому телу Христову. 교회에 연결되는 것은 딱 성령 받는 것으로 되는 거예요. То есть мы как бы присоединяемся к церкви только благодаря принятию Духа Святого. 그다음에 그걸로 안 끝나죠. И этим не заканчивается. 그리고 하나님이 또 다 한 성령을 마시게 하였느니라. И все напоены одним Духом. То есть Бог делает так, чтобы мы напивались одним Духом. 여기 한 성령을 마시게 했다. Все напоены одним Духом. 성령을 마신다 무슨 말이에요? Что означает пить Духа Святого? 아까 말한 대로 술 마시는 것하고 지금 비교하고 있는 거예요. 마신다. То же самое здесь сравнивается, как мы до этого говорили, да, как бы упиваться вином. 성령 마신다는 말 아주 쉽게 얘기해 볼게요. Очень легко я вам приведу пример, как быть напоенным Духом Святым. 요한복음 6장에 Евангелие от Иоанна 6 главе. 너희도 가려느냐? И вы хотите уйти. 진리의 말씀이 계시오매 우리가 영생의 말씀이 계시오매 우리가 어디로 가오리까? Куда 베드로가 мы 말하죠. пойдем, Петр говорит, да у тебя глаголы жизни вечной. 내가 너희에게 말한 것이
곧 영이요 생명이다. Иисус говорит, что слова, которые я вам говорю, есть суть, дух и жизнь. 하나님의 말씀이 바로 성령이다 그랬어요. То есть Слово Бога и есть как раз дух. 그러니까 영을 한 성령을 마신다 그 말은 뭐예요? И все напоены одним духом, тогда что означает? 말씀을 마신다. То есть 말씀을 мы 마신다. упиваемся Словом Божьим. 그러니까 성령 충만하려면 И чтобы быть исполненным Духом Святым, 쉽게 말씀 충만이 돼야 돼요. очень 말씀 просто 충만. наполняйся Словом Божьим. 이해되셨죠? Понятно, да? 성령 충만은 말씀 충만하고 딱 연결되어 있는 То 거예요. есть вот исполнение Святым Духом мы должны четко связывать, да, с наполнением Словом Божьим. 말씀이 우리 안에 풍성히 거하면은 И когда Слово Божие будет обильно пребывать в нас, 성령 충만한 삶의 모습이 나오는 и 거예요. тогда мы будем жить так, что вот будет видно, что мы исполнены Духом Святым. 우리가 매일매일 성경 읽는 것, 매일 성경을 붙잡는 것이 얼마나 중요한 건지 И 이해가 поэтому 되셨죠? вы сами, наверное, уже понимаете, насколько важно каждый день читать Библию, держаться за Библию каждый день. 그래야만이 성령의 능력에 붙잡히는 거거든요. И тогда вот эта сила Духа Святого коснется нас. 그래서 우리에게 성령으로 세례를 받으라고 했고 И так сказано, что мы крестились 그다음에 одним Духом. 또 한 성령으로 마신다. Еще все мы напоены одним Духом. 개인적으로 성경 보고 묵상하고요. Когда каждый человек читает Библию, размышляет, 그 다음에 교회 가운데서 и затем, находясь в церкви, 또 함께 말씀을 마시고요. опять мы вместе вот напиваемся словом, 교제할 упиваемся 때에 и когда идет общение, 여전히 또 말씀을 все 같이 так же 마시고요. мы пьем это Слово Божье вместе. 계속 마시는 Без 거거든요. конца мы пьем. 이해되셨죠? Поняли, да? 이게 그러니까 말씀 충만이 곧 성령 충만으로 이어진다는 걸 이해하는 게 필요해요. Поэтому очень важно вам понять, да, что наполниться Словом, и это означает исполниться Духом Святым. 그다음에 성령으로 인친다 이 말은요. Затем вот быть запечатленным Духом Святым. 이것은 소유권의 문제, 소유권. Тут же речь идет о принадлежности, праве принадлежности. 구원받기 전에 나는 누구 То 겁니까? есть до спасения кому я принадлежал? 나는 내 것. Это был, я принадлежал себе. 그러니까 내 마음대로 И 살아요. поэтому жил как хотел. 구원 받으면 А уже после спасения, 성령으로 도장을 하나님이 딱 찍어버려요. да, когда получаю спасение, Бог уже печать ставит, что мы принадлежим уже Духу Богу, да. 도장 뭐냐면 하나님의 소유다. Запечатлеваемся Духом Святым. Это означает, что мы принадлежим Богу. 그러니까 구원 받으면 나는 누구 거라고요? Поэтому кому отныне принадлежу после 난 спасения? 하나님 거예요, 하나님 거. Богу уже 소유권이 принадлежу. 바뀌었어요. Что право принадлежности поменялось. 이걸 알아야 돼요. Это должны мы знать. 소유권 바뀐 겁니다. Поменялось право принадлежности. 에베소서 1장 한번 봐보세요. Ефесянам 1 глава. 1장 13절에 보면은 В 13 стихе, страница 234. В нем и вы, услышав слово истины, благовествование вашего спасения и уверовав в него, запечатлены обетованным Святым Духом. 여기도 구원의 복음을 듣고 믿어서 약속의 성령으로 인친다 그랬잖아요. Здесь такой порядок, да услышать слово истины, благовествование нашего спасения, уверовать в него, и тогда мы 사도행전 запечатлеваемся. 19장에 너희가 믿을 때에 성령을 받았느냐고 물었잖아. 믿을 Вот в 때에. 15 главе Деяний спрашивают, не приняли ли вы Духа Святого, уверовав? 그래서 Да? 여기 믿을 때 성령을 받는데 그때에 성령으로 하나님이 인을 친다. 도장을 То 딱 есть, когда 찔러놓는다고 мы 말이에요. уверуем, да, мы получаем Духа Святого. В это время Дух Святой печать ставит. Все, вы отныне принадлежите Богу. 왜 찍었어요? Для чего печать 너 ставится? 이제는 너 하나님 거야. Все, ты уже Божий человек. 이거 확실하게 해야 돼요. Чтобы четко мы это знали. 내가 하나님 거니까 Я уже принадлежу Богу. 아니, 하나님 뜻대로 살아야 되는 거예요. Поэтому должен жить по Его воле 근데 Божией. 도장이 찍혔는데 Но бывает, что печать-то поставлена. 소유권 바뀐 거 생각지도 Но 않고 даже не думай о том, что наша вот эта принадлежность поменялась. 그리스도인이라는 사람들이 자기 마음대로 살아요. 자기 И 마음대로. христиане, да, так называемые, живут так, как они хотят жить. 왜 그럴까요? Почему это происходит? 몰라서 Не знают. 혹은 생각하지도 않아서 Либо не задумывались 자기가 никогда. 누구 건지 생각 안 하는 거예요. Не думают о том, 왜? кому отныне принадлежат. 우리는 연약한 육신이 있기 때문에 Почему? Потому что у нас есть слабая плоть, еще 이 몸이 немощная. 어떻게 길들여져 있어요? И как эта плоть к чему привыкла? 내 하고 싶은 대로 하는 쪽으로 길들여져 있다고. Привыкла так, что я буду жить так, как я хочу жить. Да? 그러니까 구원받고도 Поэтому и после спасения 자기가 살던 대로 살아요. человек живет так, как раньше жил, 자기 몸이 원하는 대로. как плоть его желает. 잠 오면 자고, Хочется спать, посплю. 배고프면 먹고, Захочу есть, поем. 놀고 싶으면 놀고, 쉬고 Хочу 싶으면 쉬고, гулять, гуляю, отдыхать, отдыхаю. 뭐든지 자기 마음대로 옛날 하던 Все, 식으로. как я хочу, вот как раньше. 육신을 쳐서 복종시키라고 А 했단 нужно, 말이에요. как Бог
написано, что нужно плоть свою усмирять, порабощать. 주인이 누구라고요? Потому что хозяин-то кто? 주님이 주인이에요. 주님이. Господь 하나님이 является. 주인이에요. Бог является моим хозяином уже. 눕고 싶으면 Если хочу лечь, 하나님 제가 누워도 될까요? 물으세요. хотя бы спросите, Господь, можно я лягу? 물으십니까? А вы спрашиваете так? 안 묻잖아요. Не спрашивайте. 절제하고 살아야 된다. То есть это говорит о том, что нужно все же воздерживаться и жить, воздерживаться. 항상 자기 삶을 Всегда вот свою жизнь, да? 절제하고 사는 거를 하나님이 요구하셔요. 절제. Бог требует, чтобы наша жизнь проходила как бы в воздержании. Это угодно Богу. 성경은 금욕을 말하는 게 아닙니다. Нет, Библия не говорит о каком-то аскетизме там. 뭐예요? Либо 금욕이라는 거는 뭐예요? аскетизм в чем заключается? 절대 안 돼. 이것도 안 돼. 이거 Это 안 돼. нельзя, то 이거 안 돼. нельзя, полный запрет, 이거죠? табу, так ведь же, да? 자기 의지하고 상관없어. 무조건 안 되는 거예요. Независимо от твоей воли, да, полностью нельзя и все, запрет. 하나님은요. А Бог 자유 의지를 дал 주셨어요. нам свободу воли, ведь. 그래서 Поэтому 하나님의 뜻을 따라서 잘 생각해보고 판단해서 자기를 절제하라고 얘기를 하는 То есть 거예요. Бог говорит, что вы сначала подумайте, да, в связи с волей Божией, да, поразмышляйте, а потом уже проявляйте воздержание. 예를 들면 Воздерживайтесь. 술, Например, что 금욕은 касается 뭐예요? 금욕. вот алкоголя, да, вот что означает? 스토아학파 같이 금욕한다는 Вот 거는 аскетизм, аскеты, вот как относятся к этому? 절대 마시지 마. Никогда не пить, никогда. 이건 성경의 이거죠. 근데 Вот 성경은 뭐라 그래요? А Библия что нам говорит? 너 잘 생각해서 Ты сначала подумай 네가 хорошо, 지금 술을 마시는 것이 합당한 것인지 아닌지 판단을 насколько 해봐라. это достойно для тебя сейчас выпить, подумай, 그리고 선택해라. рассуди, а потом сделай выбор. 이건 성경은 이렇게 말하고 Вот 있어요. Библия же так нас учит. 이해되셨죠? Поняли, да? 그래서 항상 Поэтому всегда 우리 행동에 자기 책임이라는 것이 그래서 каждый, 뒤따라오는 поэтому 거예요. каждый сам несет ответственность за свои поступки и дела. 극단적으로 가면은 금욕하는 사람들이 Вот есть 생겨버려요. такие радикальные группы, да, которые вот аскеты, вот аскетизмом занимаются. 안 된다는 쪽으로 Вот все нельзя, и все табу, у них запрет полностью. 이것저것 안 될 것 같으면은 뭐 세상을 떠나야지 어떡하겠어요. Если нельзя то, другое, тогда зачем жить в этом мире? Нужно уже оставлять этот мир. 하나님은 그걸 원하는 게 Но 아닙니다. ведь Богу не это угодно. 하나님이 주시는 거는요. То, что Бог нам дает, 선한 것을 주신 Он 거예요. дает нам благое, доброе. 그러니까 뭐든지 우리 선한 목적으로 주신 거니까 Все нам дается с благим намерением для нас. 알맞게 사용하는 걸 하나님이 원하시네요. И Богу 알맞게. угодно, чтобы мы соответствующим образом, да, вот все использовали. 지나치게 사용하면은 문제가 Чтобы не 되는 거예요. переходили за грань, это тогда проблема. 나쁜 목적으로 사용하면 문제가 되는 Когда 거예요. с плохими намерениями мы 보세요. все используем, тоже проблема. 쉽게 우리 예를 들어봅시다. Давайте легкий пример приведем. 스마트폰. Смартфоном. 스마트폰이 무슨 죄가 있습니까? Что? 죄인입니까? Что, смартфон грешник, грех в нем, что ли, самом смартфоне? 하나님이 주신 지혜로 Просто с Божьей мудростью 하나님이 люди, 주신 물질을 가지고 с помощью материального чего-то, то, что Бог дал, 스마트폰을 만들었어요. люди изобрели смартфон. 맞죠? Так ведь? 자, 그런데 Но 문제는 проблема, 그러면은 이렇게 하나님이 주신 지혜와 물질로 이것을 만들었으니까 если это сделали, это придумали вот такой гаджет, да, с помощью Божьей мудрости, 이걸 어떻게 써야 ума, 돼요? каким образом мы должны использовать его? 하나님이 기뻐하시는 쪽으로 써야 돼요. 하나님이 Мы должны 기뻐하시는 использовать 쪽. его так, чтобы это было угодно 하나님의 Богу, 영광을 위해서. для его славы использовать, так? 그래서 알맞게 절제해 가면서 쓰는 거예요. Соответствующим образом мы управляем, воздерживаемся и используем этот аппарат. 여기에다가 너무 많은 시간을 А 투자했다. когда люди слишком увлекаются, столько времени они 그 덕이 안 되잖아요. какое это будет благо тогда? 몰라도 되는데 막 이런 정보 не обязательно 저런 знать. 정보 아주 찾아보는 게 습관이 돼가지고 А мы без 있어요. конца вот привыкли докопаться, ищем эту информацию, ту информацию, хотя и не нужна она. 어느새 그리스도인들이 И в какой-то момент христиане 어떻게 돼 있어요? до чего дошли? 스마트폰이 말하기를. Что смартфон говорит уже. 근데 начинает. 우리는 어떻게 해야 돼요? Но на самом деле мы как должны? 기록되었으되 У нас даже как написано. 살면서 기록되었으되 В своей жизни 이렇게 говорит, 생활을 해야 되는데 жить так, да, говорят, что как написано. 구글 스카잘, 얀덱스 А 스카잘 вот Google говорит, Яндекс говорит. 이렇게 산단 말이에요. Вот так мы живем. 그러죠? Так ведь? 어느새 이렇게 В 바뀌어버린다고요. какой-то момент мы так изменились. 이것은 잘못 사용한 거예요. 잘못 Это 사용한 говорит 거예요. о том, что мы неправильно используем вот эти гаджеты.
필요한 것들을 구글에서 찾고 얀데스에서 찾을 수는 Мы 있는데 можем, когда нужна нам какая-то информация, да, вот искать по Яндексу, по Google. 근데 하나님이 무엇이라고 말씀하셨느냐에 대해서 관심을 안 갖기 때문에 문제가 되는 Но 거예요. проблема получается тогда, когда мы не думаем о том, что же Бог говорит в этом случае. 어떤 지식을 찾기 위해서 우리가 얼마든지 이용할 수 Но 있어요. мы сколько угодно можем использовать этот аппарат, чтобы найти какую-то информацию. 올바르게 사용하면 아무 문제 안 되는 Если 거예요. правильно будем пользоваться, проблем никаких нет. 근데 지나치게 Но когда 사용하거나 чересчур увлекаются, 나쁜 да, 쪽으로 даже 사용하거나 с плохими намерениями, 올바르지 какими-то, 않는 неправильно 시간 что-то, 속에서 사용하거나 да, используем время, да, для того, чтобы... 그런 것은 잘못인 거예요. Это, конечно, 그런 неправильно. 것들을 알맞게 절제하라가 성경에 Поэтому 가르치네요. Библия говорит, вот все это нужно относиться как бы соответственно, да, с воздержанием. 이해되셨죠? Понятно, да? 예를 들면 설교 시간에 Во время проповеди 스마트폰 보고 있어요. кто-то сидит в смартфоне и копается. 잘못 사용하고 있는 거잖아요. Это 지금. означает, что он неправильно использует его. 그런 일이 있을 수 있다고요. То есть вот это вот 그래서 бывает. 21세기를 살아가는 그리스도인들은 Поэтому христиане, живущие в 21 веке, 컴퓨터라든가 когда пользуются компьютерами, 스마트폰이라든가 смартфонами, 이런 것들을 어떻게 올바르게 사용할 것인가에 대한 분명한 기준들을 가지고 있어야 되는 четко 거예요. должны иметь критерии, да, как можно использовать их правильно. 그런 것이 А 없으면 когда этого нет, 그냥 완전히 그 뭐라 그럴까 세상을 향해서 문을 활짝 열어놓고 사는 тогда 사람이에요. получается, что человек полностью открыл двери для этого мира и живет. 윈도우 그러잖아요. 윈도우, Windows, 컴퓨터 да? 윈도우. 저는 그 программа. 말이 참 맞다고 Я 생각해요. думаю, насколько правильно вот эта вот фраза. 우리가 слово. 올바르게 사용하지 않으면 термин. 그 창문을 통해서 세상이 들어옵니다. Если мы будем жить неправильно, тогда вот через это окно Windows, да, этот мир входит в нас, войдет в нас. 스마트폰도 마찬가지예요. Это касается смартфона. 이거는 어떻게 잘 사용해야 되느냐 하는 문제는 우리가 좀 같이 고민해 봐야 될 문제인 것 같아요. 같이 고민해보고 알맞은 길을 찾아내는 게 좀 Мы 필요할 것 должны 같아요. вместе рассудить этот вопрос и найти правильный, адекватный путь. 근데 개인적으로는 어찌됐든 절제하도록 주의해야 Но каждый, по 됩니다. крайней мере, должен быть внимательным, воздерживаться должен. 보세요. Вот смотрите, SMS로 вот с помощью СМС 5월에 집회 있으니까 참석하세요. мы отправляем, да, сообщение, что в мае у нас будет библейский семинар, пожалуйста, участвуйте. 잘 사용했어요. Я хорошо использовал этот 그죠? аппарат, так? 근데 그것만 있는 게 아니에요. Но помимо этого же, что еще 그 есть? 다음에 뭐가 있어요? Что дальше идет? 내가 그 SMS를 보내면서 실제로 얼굴을 그 사람하고 대면하는 것을 더 가볍게 여기는 이런 어떤 Получается, 풍습이 딱 отправляя 들어왔거든요. только СМС, я легкомысленно отнесся к тому, чтобы иметь вот прямой контакт с этим человеком. Вот такая привычка у меня нарабатывается. 그렇게 될 수도 있어요. Вот к этому можем прийти, да? 맞죠? Разве не 그러니까 так? 이게 Поэтому 좋은 점도 있는데 반대로 우리에게 안 좋은 것도 같이 있는 в 거예요. то же время там есть и свой недостаток. 그러니까 그런 것들을 잘 생각을 해야 Поэтому 돼요. нужно хорошо думать. 전도를 할 때는 Когда мы хотим проповедовать кому-то, 제일 좋은 방법이 뭐예요? самый лучший способ какой? 직접 만나는 거, Найти 직접 만나는 конкретно 거. этого человека, встретиться с ним, да, пойти. 결혼식을 하면 Вот когда идет бракосочетание, 뭐 통장으로 돈만 탁 넣어버리면 если вот, допустим, отправите на карточку деньги только, 축하한다고 якобы поздравляете, 그것하고 вот так, 직접 가가지고 и вы 축하한다고 лично пойдете 뭐가 и 감동이겠습니까? поздравите, что больше тронет брачующихся, да? 아, Что? 직접 만나는 Конечно, 것이 когда непосредственно сами пойдете, 왜 직접 만나려면 돈 들고 시간 들고 ну, правда, на это нужно и 네, деньги 노동도 потратить, 들어가, и 수고도 время, 들어가고, и труд тут должен, 땀이 들어가는 и 거잖아. пот даже твой включается. 그러니까 Поэтому, 사람 마음의 감동이 다른 거예요. поэтому человеку, вот, когда вот бывает тронут совершенно по-другому. 우리가 무의식적으로 하고 생각하지 않고 살아가니까 Поскольку мы неосознанно, не думая, живем в этом 복음을 мире, 전해도 자기도 모르는 새에 세상의 방식으로 и 자꾸 когда 가는 거예요. мы 이게. проповедуем, да, незаметно для себя, мы с помощью каких-то мирских методов пытаемся это делать. 어떤 사람 인터넷으로 신앙생활하고 있어요. А кто-то 인터넷으로. по интернету живет христианской жизнью. 그 됩니까 그게? А разве это получится вот так? 사람하고 Надо 교제를 с 해야지. людьми же общаться. 영상이라는 거를 중간에 그 뭐죠? А вот это видео, 인터넷이라는 것이 중간에 딱 들어서는 거는 когда вот интернет, видео посередине встает, 물론 멀리 있는 부모님하고라든가 멀리 있는 형제 자매들하고 교제가 유익하지요. конечно, они полезны, вот такие сообщения, когда с родителями, которые далеко живут, с 근데 братьями 같은 далеко 도시에 живут, 살면서 а живя в одном городе,
그 형제 만나기 위해서 시간 좀 내면 안 됩니까? Неужели нельзя найти время, уделить, чтобы встретиться с братом? 여전히 영상 속에서 오락가락하고 있어요. 인터넷 Все 속에서. так же мы там играемся, как бы по видео все. 이것이 По 유익한 것도 있는데 그렇게 위험한 것도 있다는 걸 알아야 된다 그 말이에요. 저는 То есть, 지금. я хочу сказать, что вроде и полезно, в то же время вот есть опасная черта там. Помнили об этом. 그래서 성경은 우리에게 А Библия нам 절제하라라고 얘기하는 겁니다. говорит нам, чтобы мы воздерживались. 그래서 우리가 Да? 살고 있는 이 21세기 이 시대가 우리에게 도대체 И вот 그리스도인에게 어떤 영향을 주는가? И какое влияние оказывает этот 21 век нынешний, в котором мы живем, на нас, 이 христиан? 발전된 Да? 문명이 우리에게 어떤 영향을 주고 있는가? Вот 좋은 это- 점은 무엇이고 문제가 되는 것이 무엇인가? 이런 것들을 좀 잘 헤아려서 Нужно 그리스도인이 совершенно 살아가야 되는 것이 внимательно 맞습니다. думать и рассуждать, да, христиане, думать о том, вот это вот развитая цивилизация, какую пользу нам несет, какие недостатки там. То есть думая жить, а не так автоматически. 자, 다시 이제 사도행전 Возвращаемся 19 к Деянию 19 главе. 자, 믿을 때에 성령을 Итак, 받았느냐? приняли ли вы Святого Духа, уверовав? 자, 믿을 때 성령 받습니다. Да, действительно, мы когда уверуем, получаем Духа Святого. 그리고 이거를 성령으로 인친다고 말합니다. И также мы можем сказать, что мы были запечатлены Святым Духом, когда 하나님의 мы 소유가 되었다. стали принадлежностью Бога. 그 다음에 성령 세례를 받았다. И затем у нас было крещение Духом Святым. 그리스도의 몸인 교회의 지체가 되었다는 얘기예요. То есть это говорит о том, что мы стали членами Церкви Христова 자, телесной. 이 사람들이 누구냐면은 요한의 제자들인 И 거예요. вот кто это были за люди? Они были учениками Иоанна. 이 사람들은 성령이 있다는 것을 듣지도 못했어요. Они даже не слыхали о том, что есть Дух Святой. 그러면 너희가 무슨 세례를 받았느냐? Во что же вы крестились? 요한의 세례입니다. Во Иоанново крещение. 요한의 세례는 회개의 세례니까 А Иоанна крещение – это крещение покаяния. 이 세례로는 구원을 받지 못해요. А вот с помощью вот такого крещения не получим спасения. 요한이 준 세례를 받고 회개할 수는 있지만 구원은 못 받습니다. С помощью крещения покаяния Иоанна ты можешь покаяться, но спасения не получишь. 요한이 회개의 세례를 베풀 때에 Вот когда Иоанн проводил вот это крещение покаяния, 내 뒤에 오시는 이를 믿으라. он говорил о том, уверьте того, который идет позади меня, 이는 곧 예수라 что 그랬거든요. это и есть Иисус. 이해되셨죠? 그러니까 Поняли, да? 요한의 세례로는 예수를 그리스도로 믿지 못하는 겁니다. То есть с помощью покаяния, крещения, да, Иоанновым невозможно 그러니까 이 уверовать 사람들 в Иисуса. 회개는 했는데 구원은 안 받은 사람들. Получается, вот эти люди, они покаялись, но спасения еще не получили. 즉 구약에 속한 사람이다 그 То есть 말이에요. они 아직은. все еще принадлежали к Ветхому Завету. 이 사람들에게 어떻게 해야 돼요? 성령 받게 하려면은 Чтобы они получили Святого Духа, что нужно было делать Павлу? 이제 안수기도 합시다. Вот давайте вот руки возложим. 지금부터 이 사람들이 성령을 받도록 안수기도 합시다. Вот я скажу, вот, чтобы эти люди получили спасение Духа Святого, давайте возложим руки на них. 하나님 회개한 이 사람들에게도 성령을 주시옵소서. Господь, этим людям, которые покаялись, дай также Духа Святого. 목사님이 그렇게 기도하면 성령이 내 안에 옵니까? Вот когда вот такой пастор, да, помолится, да, вот этот Дух Святой придет ко мне таким образом. 저는 제일 우스운 게요. Вот для меня самое смешное, 주일에 воскресенье, 사람들이 모여가지고 막 찬송하면서 когда люди собираются, восхваляют Бога, 온몸을 흔들면서요. все тело движение у них, 이 시간 성령이 우리에게 임하소서. и говорят, что Дух Святой, приди в этот час к 뭔 нам. 말하고 있는 거 도대체 뭔 말하고 있는 О 거예요? чем они говорят? 우리는 구원 안 받았습니다. 이 얘기하고 있는 거잖아요 Они тем 지금. самым говорят, что мы не получили спасение еще. 아이고, 성령 이 시간에 왜 임해요 나한테? Зачем в этот час должен сейчас прибыть Дух 구원 Святой? 내가 믿을 때 성령이 Да? 왔는데 Если я когда уверовал, уже пришел Дух Святой. 그것이 무지에서 오는 Это 것이고 приходит, говорит о незнании этого человека, невежестве. 구원받지 않아서 그런 소리 하는 거예요. Либо то, что он сам не спасенный. 아니, 복음을 듣고 믿을 때 성령을 받는다니까요. 뭔 주일 예배 때마다 성령이 오라고 자꾸 그래요. Дух Святого получаем, когда мы уверуем в Евангелие. Почему каждое воскресенье мы призываем, чтобы Дух Святой пришел? 그 어리석은 짓을 하고 있어요. Насколько это неразумно? 왜? Почему? 성경을 주의 깊게 보지 Потому что 않아서 внимательно не читают Писание. 성경대로 배우지 않아서 Потому что не были научены по Писанию. 그래서 Поэтому, 자, 이 사람들에게 이거- 어떻게 바울이 어떻게 한 거예요? что делал Павел с этими людьми?
바울이 말했잖아요. Павел же сказал, 맞아. да, верно. 요한이 회개의 세례를 베풀었지. Иоанн крестил вас крещением покаяния. 근데 뭐라고 얘기했어요? Но еще что говорит? 내 뒤에 오시는 이를 믿으라고 얘기했지 않느냐? Иоанн же говорит, что веруйте в того, который за мной идет за мной. 저희가 이걸 들었다 그 말이 무슨 말이에요? И услышав это, что это означает? 듣고 믿었다 그 말이에요. Это означает, услышав это, они уверовали. 회개한 사람에게 예수 그리스도를 믿는 것이 필요하구나. 구속을. Если человек покрестился, да, значит ему требуется еще вера в Иисуса Христа, в Его искупление. 저희가 들었어요. И вот услышав 그 это, 다음에 주 예수의 이름으로 세례를 они 받았어요. потом крестились во имя Господа Иисуса. 언제 성령 받았을까요? Когда они получили Духа Святого, 여기 тогда 이제 우리를 오해하게 하는 게 있어요. здесь мы можем что-то заблудиться, 바울이 запутаться. 그들에게 안수함에 성령이 그들에게 임하심으로. Когда Павел, да, возложил на них руки, не шел на них Дух Святой. 자, 바울이 안수하니까 성령이 임했다 그랬잖아요. Получается, что когда Павел возложил на них руки, да, не шел на них Дух Святой. 근데 Но, 이때는 언제예요? а это было какое время тогда? 바울이 왜 안수했을까요? Зачем Павлу нужно было возлагать руки на них? 그들은 Они 성령이 있다는 것도 알지 못했어요. тогда еще даже не знали, что есть Дух Святой, так? 그 성령이 있다는 걸 전혀 모르니까 Поскольку абсолютно не знали, что есть Дух Святой, 안수한 이유가 뭐예요? для чего тогда Павел возложил руки? 성령이 임한다는 눈에 보이는 표시였던 거예요. Чтобы вот глазом показать, да, это было знамение того, что вот Дух Святой прибыл в них. 성령이 있다는 모르는 사람한테 하는 거예요. Это делается для тех людей, которые не знают, что есть Дух Святой. 근데 자, 분명히 안수는 했어요. Вот явно он возложил руки. 자, 바울 편에서는 표시를 했어요. 눈에 보이게. То есть Павел со своей стороны показал знамение, да, видимое. 근데 이 안수를 딱 받은 사람한테는요. А для людей, которые получили, 자기가 받았다는 것이 하나도 증거가 안 나타나잖아요. пока что у них же никакого ничего не проявляется, что они получили 그래서 Святого Духа. 방언이 나타나고 И 애언을 하게 된 поэтому 거예요. они стали говорить иными языками пророчества. 자기들에게 없던 현상이 나타났잖아요. Потому что вот то, что чего не было, вот это явление стало с ним происходить сейчас. 경험적으로 То есть вот 눈에 보이게 на 증명을 한 거예요. практике, 성령이 왔다는 거를. видимо, Павел как бы доказал, что к ним пришел Дух Святой. 자, 그런데 조심. Но будьте осторожны. 요거 딱 끄집어내가지고 Когда вынимают вот этот стих отдельно, 우리 시대에도 이렇게 и говорят, 안수하면 что 성령을 и в 받을 줄로 наше 생각을 время, 해요. да, если возложить руки, вот так будут проявляться дела Духа Святого. 근데 성령을 받는 것은 Но принятие Духа Святого, 2절에 있는 것처럼 믿을 때 받는 거예요. как 믿을 написано во втором 때. стихе, когда мы уверуем. 근데 바울은 А Павел, 이렇게 한 것은요. то, что он сделал сейчас, 이게 중요해. очень... 그 당시에는 그랬다는 얘기. И 그 вы помните о 당시에는. том, что это в то время это нужно было сделать. 바울과 같은 사람들이 복음을 전할 그 당시에는 시대적으로 그렇게 했다는 То 얘기입니다. есть именно было такое время, да, когда Павел и его соработники проповедовали, вот так нужно было в то 우리 время. 시대는요 이게 필요 А в 없어요. наше время это не нужно. 왜? Почему? 성령이 있다는 거 다 알아요. Все знают, что есть Дух Святой. 그 다음에 성경도 다 가지고 И 있어요. у каждого человека своя Библия есть. 이때 바울이 전할 이때는요. А вот тогда, когда Павел 구약 проповедовал, 성경밖에 там 없어요. было Писание только в Ветхом 거기에 Завете. 성령을 받는다라는 뭐 이런 것들이 А там в Ветхом Завете 명확하게 드러나 있지 о принятии 않거든요. Духа Святого там вообще четко не написано. 그래서 시대적으로 그런 И 거고. поэтому вот по времени Павлу нужно было вот так делать. 여러분 보세요. 그 다음에 Затем смотрите, 로마서부터 쭉 한번 봐보세요. вот если читать, 요한계시록까지. да, от Римляна до Откровения прочитать, 안수를 해서 성령을 받았다는 얘기가 없습니다. вы не найдете такого места Писания, где бы люди получали спасение, то есть Духа Святого с помощью возложения рук. 시간이 지나가면서 Потому что проходит время, прошло. 믿을 때 성령 받는 걸로 계속 나오는 Без 거예요. конца 믿을 때. написано, что когда люди уверовали, 만약에 получали Святого Духа. 안수를 통해서 성령을 받는다면 Вот если бы люди получали Духа Святого через возложение 복음 рук, 믿으라고 말할 뿐만 아니라 안수 받으라고 계속 해야 되는 거예요. тогда помимо того, чтобы говорить, уверуйте в Евангелие, нужно говорить, нужно, чтобы на вас возложили руки. 근데 Так? 그런 게 없어요. Но ведь такого же нет. 뭐냐면 일시적이었다, Это 브레멘노였다는 было 거예요. все временно просто. 브레멘노였지만은 Было временно, но 원칙은 뭐예요? но принцип в чем 믿을 заключался? 때에 받는 거예요. Вот 믿을 когда 때에. уверовали, именно уверовали. 사도행전에도요. 믿을 때에 받는다고 계속 이렇게 И 나와요. в Деянии без конца написано, что когда уверовали. 오해를 좀 푸셨으면 Я 좋겠어요. хотел, чтобы вы вот это правильно понимали, вот этот стих. Не было, чтобы не было недопонимания, неправильно понимания. 이해되셨습니까? Вы теперь поняли, да?
그래서 성경을 볼 때에 Поэтому, когда читаем Библию, 이것이 언제 어느 시대에 속하느냐를 нужно 따져야 всегда 되는 거예요. смотреть, да, вот какое время, когда это происходило, в 구약 каких 시대 обстоятельствах. 이스라엘 사람들에게 В ветхозаветное время израильтянам, 너희가 하나님 말씀에 순종을 하면 когда будете послушать, соблюдать Слово 신명기 Божье, 28장에 28 главе Второзакония, 너희가 들어가도 복을 얻고 나가도 복을 что 얻고 будете благословения при входе и при выходе. 너희 밥그릇 떡 반죽 그릇 밥그릇에까지 다 복을 내려주겠다. И даже до чаши вашей с хлебом, да, у вас будет благословение. 자, 우리가 이 시대에 순종을 딱 해요. Вот в наше время мы проявляем послушание. 밥그릇이 채워지든가요? Но наполняется ли наша чаша? 들어가도 Кашей 복 с 받고 хлебом? 나와도 복 Да? 받든가요? Получаем ли благословение 물질적으로 실제로. при выходе, при входе? То есть материально мы получаем благословение реально в наше время? 물론 하나님이 물질적으로 도와주시는 거 맞아요. Да, верно, когда Господь Бог помогает нам 근데 материально, но 구약 성경 속에서는 в ветхозаветное время, там, когда мы читаем, 순종하면 실제로 물질적인 축복을 주는 것이 계속 나오는 мы 거예요. без конца видим, когда люди действительно проявляли послушание, Бог всегда их благословлял материально. 구약 시대에 그랬다 그 말이에요. Это 구약 было 시대에. ветхозаветное время. 물론 신약 시대도 그렇게 하시는데 Да, но в заветное время бывает такое тоже. 왜 구약 시대는 주로 그렇게 했느냐 그 Но 말이에요. почему, теперь вопрос, почему именно ветхозаветное время вот так вот постоянно проходило? 신약 시대에 Это чтобы 구원 받은 사람에게 주신 신령한 복의 그림자였던 거예요. 그게. это было прообразом, да, или отражением того, что в новозаветное время люди будут получать духовное уже 그래서 благословение. 신약 시대에는 물질적인 축복이 강조가 되고 있는 것이 아니고 И поэтому в новозаветное время не подчеркивается или нет акцента на получении материальных благословений. 영적인 복이 강조가 되고 Больше 있는 거예요. подчеркивается получение духовного 첫 번째 благословения. 영적인 축복이 И 뭐냐? первое духовное благословение в чем заключается? 구원이에요, 구원. Это спасение наше. 에베소서 1장 한번 봐보세요. Ефесянам 1 глава. 에베소서 1장 3절에 보면은 В 3 стихе, страница 234. «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 이제 그리스도 안에서 하늘에 속한 모든 신령한 복으로 우리에게 복을 주신다 그랬어요. Что Бог хочет благословить нас во Христе всяким духовным благословением. 그러면서 우리 구원에 대한 얘기가 딱 나오는 거예요. И затем речь идет уже о нашем спасении. 그러니까 신약 시대에 받아야 될 첫 번째 복은 구원입니다. 구원. И поэтому первое благословение, которое мы должны получить в новозаветное время, это спасение. 여기 어떤 물질적인 축복의 얘기가 없어요. Смотрите, здесь нет речи о материальном 그런데 благословении. 분명하게 하나님이 Но явно Бог 물질적으로도 때를 따라서 돕는 은혜가 있다고 со 얘기했어요. временем говорил о том, что со временем Он дает нам благодать, когда нужно, Он благословляет нас материально. 그런데 Но 강조점이 물질에 있는 것이 아니에요. акцент не идет на материальное 영적인 благословение. 보배가 있다는 거예요. На 강조점이. духовное благословение, вот где идет, фокусируется. 만약에 И если 순종이 물질적인 복의 근원이라면 Если послушание является источником, да, материального благословения, 그게 왜 시대적으로 안 맞는 줄 아세요? то почему это не подходит по времени сейчас? 아브라함, 이삭, 야곱에게는 그렇게 축복을 해주신 게 맞아요. Это 구약 видно, что 시대니까. ветхозаветное время, да, Авраам, Исаак и Яков, Бог так 근데 신약 благословил 시대에는요. материально. А в наше время, 보세요. новозаветное, 예수님 12제자 보세요. вот посмотрите на 12 учеников Иисуса, 베드로, Петра, 바울, Павла. 무슨 막 물질적으로 또 그렇게 순종했는데 복 주셨습니까? Они так соблюдали Слово Божие, да, были послушны, что Бог так благословил их материально. 오히려 많은 고난 가운데 있었고 Наоборот, они 어려움 все время 가운데 находились в 있었잖아요. трудности и страданиях. 초대교회 성도들 여기 성경에 지금 그 로마서부터 쭉 보면은 성도들이 얼마나 핍박받고 박해받고 고난받고 나오잖아요. Или верующие первых апостольских церквей, когда мы читаем особенно послание к римлянам, сколько у них было гонений, преследований, страданий. 왜 그들에게는 물질적 축복 안 해주시는 Почему 거예요? Бог не благословил их материально? 가장 그들이 잘 살아야죠. Вот 그렇다면 именно они должны были лучше всех жить тогда, да? 그런 것이 없었지만 Этого не было, но 그들은 기쁨 가운데 목숨을 주님께 내놓을 수 있었고 они в радости готовы были душу свою положить за Господа. 히브리서 10장에 보면은 Евреям 10 главе 자기 집도 뺏기고 даже дома у них 자기 отнимали, 고향에서도 쫓겨나고 изгоняли их из родных мест. 그런 것들을 감당을 했어요. Но они все справлялись с 뒤로 этим. 물러가지 않았다고요. Они не отступали назад. 왜요? Почему? 소망이 하늘에 있었기 Потому что у них 때문에. было упование
на Царствие 하나님이 Небесное. 마침내 주실 상에 있었기 때문에 Потому что они знали, что их ожидает награда. 그래서 от Бога. 그리스도인은 그런 것 때문에 뒤로 물러가지 않는다고 돼 있는 И 거예요. сказано, что христиане вот из-за этого они не будут отступать 그래서 назад. 신약 성경은 Поэтому Новый Завет 영적인 복족의 우다레니가 있는 거예요. ударение делает на духовное благословение на небесах. 이게 진실입니다. Это правда. 그리고 우리가 어려움을 겪을 때 여전히 약속하셔서 도와주신다고 해서 А 도와주신다고. еще есть обещание, когда у нас будут трудности, Он поможет нам и материально. 근데 물질적인 복만을 자꾸 강조를 Но 하니까 когда без конца подчеркивает только, да, вот материальное благословение, 사람들의 눈길을 빼앗고 마음을 빼앗아 가지고 땅만 바라보게 да, 만드는 из-за этого 거예요. делает так, чтобы люди отвлекались и взор свой обращали только на землю. 그 사람 기도하는 것 보면, Когда послушаешь, как человек молится, 기도 부탁하는 것 보면 либо молитвенное прошение, когда подает, 그 사람이 어떤 사람인지 알아요. мы уже узнаем, какой это человек. 자기도 모르게 자기 안에 깊은 어떤 То есть незаметно 영적인 для 신분이 себя 딱 드러나는 거예요. он свой показывает свое духовное состояние, глубоко то, что было у него. 어떤 사람은 기도해달라고 하는데 Вот тут обращаются с молитвенной просьбой. 오랫동안 교회에 있었는데 Человек долго был в церкви. 한 영혼의 구원을 위해서 기도해달라는 말은 해본 적이 없어요. Никогда он не обращался ко мне с просьбой, чтобы я помолился за, значит, что касается спасения одной души хотя бы. 그 이상하잖아요. Это же странно. 안 이상합니까? Не странно, да? 그리고 뭔 얘기예요? И о чем будет говорить? 직장 얘기하고 О работе там помолиться, 집 얘기하고 о доме, 물질적인 о 얘기하고 материальном, 자식 о 얘기하고 детях. 계속 이래요. Без конца только вот такие прошения. 마음의 바탕이 그것이니까 그런 거예요. Это почему? Потому что у него в душе вот это основание. 마음의 바탕이 땅에가 딱 붙어 있는 거예요. Это вот основание его сердца, да, оно прилеплено к этой земле. 발을 떼서 하늘까지 올라가 본 적이 없는 거예요, 그 То есть он 사람. никогда ногу свою не поднимал и не поднимался до небес. 그게 구원 안 받은 사람의 특징입니다. Это особенность, между прочим, не спасенного человека. 하나님은 믿는데 Верует в Бога, 구원 받은 적이 없어요. но не было, чтобы он получил спасение. 그런 사람들이 예수 그리스도의 복음도 말할 수 있어요. Эти люди, они, кстати, могут говорить о благой вести. 근데 Иисуса 실제 삶 Христа. 속으로 들어가 보면 Но когда вот войдешь в их жизнь, 마음이 땅에가 딱 붙어 있는 и 거예요. сердце, оно прилеплено к этой земле, 아주 강력한 본드로 붙여져 가지고 прямо сильно вот таким клеем просто вот прилеплено, 거기서 떨어지지를 и 못해요. не может отлепиться. 이게 구원 안 받은 사람의 아주 근본 아주 Между 중요한 прочим, 증거입니다. это очень 그러니까 важное доказательство, что человек не спасенный. 성경에 있는 것처럼 그들의 신은 배라고 있어, 배. И поэтому в Библии написано, что их Бог это чрево. 이해되셨죠? Понятно? 그 Да? 기도하는 것이 다른 거예요. То есть 원하는 уже- 것이 다른 거예요. Потому что желания его, молитвы уже другие у него, 왜? отличаются. 새로운 성품을 갖지 못했어요. Почему? Потому что он нового вот это вот качество не смог приобрести. 성령 얘기하는데 Говорит о Духе Святом, 성령 자체를 받지 않은 거예요. но самого Духа он не принял, не принимает. 성령을 받아야 새로운 생명을 갖고 새로운 성품이 나올 거 А нужно 아니에요. принять Духа Святого, да, чтобы жить новой жизнью, были у тебя нужны новые качества, свойства. 구원받지 않은 겁니다. Он не спасенный. 자, 그래서 Поэтому, 구원 받은 사람과 받지 않은 사람은 근본적으로 달라요. то есть не спасенный, спасенный человек, они в основе своей отличаются. 자, 그다음에 이제 사도행전 Итак, Деяния опять, 8절부터 с 8 19장 8절부터 19 глава с 8 стиха 20절까지 한번 по 읽어봅시다. 20 будем читать. С 8 стиха по 20. Давайте все вслух читать, а? Придя в синагогу, он небоязненно и проповедовал. 8절에서 12절까지만 읽읍시다 먼저. Давайте пока до 12 стиха. Беседу удостоверяя Царствие Божие. Но как некоторые ожесточились и не верили, злословив путь Господень перед народом, то он, оставив их, отделил учеников и ежедневно проповедовал в училище некого тирана. Это продолжалось до 2 лет, так что все жители Асии слышали проповедь о Господе Иисусе, как иудеи, так и елены. Бог же творил немало чудес руками Павла, так что на больных возлагали платки и опоясались с тела его, и у них прекращались болезни, и злые духи выходили из них. 자, 여기 보면 이제 바울이 회당에서 Итак, Павел в синагоге, 그 다음에는 두란노 서원에서예요. а затем же училище некого тирана. 회당에서는 안 믿는 사람들 중심이죠. В синагоге он проповедовал больше для неверующих людей, да? 두란노 서원에서는 А уже училище некого тирана, 믿는 사람 중심이죠. там он проповедовал среди уже верующих 그래서 людей.
먼저 회당에서 3달 동안 안식일마다 들어갔겠죠. 담대히 Сначала в 전파했겠죠. синагоге 3 месяца, да, каждую субботу он проповедовал 근데 여기 смело. 하나님 나라에 대해서 강론했다. Но там он, удостоверяя о Царстве Божьем, то есть читал лекции буквально о Царстве Небесном. 이방인에게 바울이 복음을 전할 때에 Вот когда Павел, апостол, да, проповедовал 그 язычникам, 복음이 무엇하고 관련이 있어요? вот эта благая весть с чем была связана? 하나님 나라하고 관련이 있는 С 거예요. Царствием Божьим была связана. Да? 복음을 믿음으로써 하나님 나라에 들어가게 돼 있거든요. Ведь мы же, когда уверуем, да, в благую весть, мы входим уже в это Царство Божие. 마태복음 같은 경우는 하나님 나라에 대한 거예요. То есть Евангелие от Матфея, 복음서가. да, вообще говорится о Царстве Божьем. 그러니까 마가복음에서도 И от Марка, 때가 찼고 что исполнилось время, 메시아가 오실 때가 되었다 그 чтобы 말이에요. прийти вот Мессии, да? 하나님 나라가 가까웠으니 Приблизилось Царство Божие. 예수 그리스도께서 하나님의 나라, 보이지 않는 하나님의 나라를 가지고 오는 거거든요. То есть Иисус как раз, он принес вот это невидимое Царствие Божие с собой. 회개하고 복음을 믿으라. И тогда покайтесь и уверуйте 그래서 Евангелие. 복음 자체가 원래 하나님 나라하고 관계가 돼 있는 То есть 거예요. вот эта благая весть, да, вообще имеет отношение как раз к Царству Божьему. 그래서 하나님 나라에 대해서 강론하고 고면했다 이렇게 돼 있는 беседуя 거. и удостоверяя о Царстве Божьем, Павел. 당연히 복음에 대한 얘기입니다. Естественно, там шла речь о благой вести. 그래서 그 중에서 И вот некоторые, 일부의 사람들을 얻는 какая-то 거예요. часть. 참 그 신기한 게 Вот что удивительно, да? 복음 전하면은 다 홍해바다처럼 둘로 나눠져. Вот когда идешь, проповедуешь, да, вот как вот это Красное море расступается на 2 группы. 많은 사람들이 Многие люди, 거부하는 쪽으로, то есть они начинают отвергать. 소수가 받아들이는 쪽으로 И мало число обычно принимают. 정확하게 갈라집니다. Вот четко там идет разделение. 그래서 Поэтому 비방이 생기고, критикуют там. 그래서 제자들을 따로 세워서 두란노 서원에서는 이제는 날마다 강론했다. И тогда вот этот Павел отделил учеников и ежедневно уже проповедовал училище некого 이 тирана. 두란노 서원이 뭘까? Что означает училище некого тирана? 두란노라는 건 사람 이름이에요. Тиран это имя человека. 두란노라는 사람이 И вот этот человек по имени Тиран, 자기 소유의 이 서원을 딱 개방을 한 то 거예요. есть открыл вот это вот училище, да, которое ему принадлежало. 이 2년 동안 2 года еще. 이걸로 복음 전하는 장소로. Да, это место, как проповедование благой вести было 2 뭐 года. 두란노 서원 그랬으니까 뭐 학생들을 가르치는 뭐 그런 Поскольку это 장소였던 것 училище, 같아요. видимо, там учили учеников. 그래서 이 두란노는 사람 이름입니다. Итак, Тиран это имя человека. 그러니까 이렇게 이런 사람들이요 자기의 것을 희생을 하는 То есть мы 거예요. видим, что вот такие люди, они жертвовали своим, да, 2년 동안 거기서 바울이 что 가르쳤다. 2 года Павел там учил. 거기 있는 사람들 사실 큰 은혜를 받은 거죠. Ну, сколько эти люди, да, такую благодать получили. 근데 большую. 그걸 아는 사람은 소수였을 Ну, 거예요. наверное, это понимали малое количество людей только. 그래서 тогда. 그 2년 동안 그랬기 때문에 헬라인이나 유대인이나 다 주의 말씀을 들었다. И 기회를 다 поэтому, 가진 거예요. поскольку 2 года всем был одинаковый шанс, все слышали, да, что иудеи и елены. 그리고 여러 가지 이제 놀라운 이빨- 일들이 벌어지는 겁니다. Творил немало чудес, Бог творил немало чудес 여기 руками Павла. 11절, 12절에 보면은 11-12 стихах. 바울에게 손수건 앞치마 가져다가 병든 사람 얹으면 병이 낫고 마귀도 나가더라. Так что на больных возлагали платки, опоясались с тела его, и у них прекращались болезни, и злые духи 이게 뭐하고 выходили. 관련이 있습니까? Это с чем связано? 바울이 하나님 나라를 강론했다 То есть, 그랬잖아요. мы же знаем, да, что Павел беседовал, удостоверял о Царстве Божьем. 병이 낫고 귀신이 떠나가는 이것이 바로 하나님 나라가 왔다는 눈에 보이는 증거였던 Поэтому 거예요. исцеление больных, да, что духи там выходили, это было свидетельство того, что вот как раз пришло Царствие Божие. 하나님 나라가 왔는데 Посмотрите, Царство Божие пришло. 하나님 나라가 마태복음에서는 В Евангелии от Матфея Царство Божие. 특히 13장에서는 하나님의 역사가 나타나는 곳을 얘기를 하는 А 거예요. особенно 13 하나님의 главе, да, 통치가 있는 곳. говорит о том месте, где есть правление Божие, где есть действие Бога. 근데 이것이 Но вот это, 일단은 보이지 않는 모습으로 온 거예요. но это, во-первых, приходит невидимым образом. 근데 да. 유대인들은요. А вот иудеи, 보이는 나라를 기다리고 있었던 они же 거예요. ожидали видимого царства. 왜냐하면 사무엘서에서 다윗의 나라를 약속을 해주셨거든요. 이 땅에서. Потому что как раз первое царство, там Бог обещал Давиду царство, то есть Бог обещал царство Давида на этой земле.
그래서 царство Давида. 로마를 물리칠 왕을 기다렸던 И 거예요. поэтому ждали царя, который действительно победит Римскую империю. 그런데 예수님이 하시는 일들이 Но то, что Иисус 어떤 делал, 정치적인 문제와 관련이 없어 보이기 때문에 끝내 예수를 미워하게 не 된 имел никакого 거거든요. отношения к каким-то политике какой-то, и поэтому иудеи прям возненавидели Иисуса до конца. 사람들이 병이 낫고 귀신이 쫓겨가고 하는 И 이거를 вот то, что больные исцелялись и бесы изгонялись. 그것의 근본적인 이유가 무엇인지를 좀 알아야 돼요. Да, люди 근본적인 должны 이유가. прежде всего понимать, для чего все это делалось. 근데 사람들이 근본적인 이유는 생각 안 해요. А люди не хотят задуматься о главной 이것도 причине. 육신적으로 이해를 해서 И все это связано с плотскими какими-то 내가 병이 своими 나았네 안 помышлениями. 나았네 이쪽으로 자꾸 생각을 하게 하는 거예요. Да, и думают о том, вот я исцелился, не исцелился. 근데요 이건 하나님 나라하고 관련이 있는 Но это 겁니다. нужно связать с Царством Божьим. 마태복음 12장입니다. От Матфея 12 глава, 28절입니다. 28 стих. 12 глава, 28 стих. Страница. Если же я Духом Божиим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царствие Божие. 귀신을 쫓아낸다는 사람들이 많은데 Вот много людей, 우리 которые 시대에도 претендуют в наше время, что они могут изгонять бесов. 예수님이 왜 이런 일을 하셨는가에 대해서 생각을 안 해요. Но почему-то они не задумываются, для чего Иисус изгонял бесов. 하나님의 나라를 예수님이 가져왔다고 했는데 Вот сказано было, что Иисус принес с собой Царствие Божие. 정치적으로 바뀐 게 아무것도 Но 없잖아요. политически там ничего не менялось. 여전히 로마가 Все 다스리잖아요. так же Рим правил. 그리고 사람들이 이해하는 것하고 좀 다른 거예요. Что-то отличается от людского понимания. 자, 그래서 여기 И 보면은 здесь мы видим, 귀신이 쫓겨나갔다 그 말은 뭐예요? изгоняю бесов. Что это означает? 하나님의 나라는 거룩한 나라니까 Царство Божие – это святое царство. 그럼 더러운 것은 함께 할 수가 И 없잖아요. поэтому скверно, грязно не может находиться в этом царстве. 귀신 Так? 더러운 존재거든요. А бес это относится к грязному 거룩한 그 나라에 существу. 합당치 않으니까 쫓겨난 거예요. Он не достоин быть в святом царстве Божьем, поэтому Иисус изгонял бесов. 모든 질병 Все болезни. 원인을 따지고 가면은요 Если посмотреть на причины, поискать причины, 아담의 범죄로 то 말미암은 мы 거거든요. доходим как раз до согрешения, грехопадения Адама. 그러니까 죄와 죄로 말미암은 것들은 하나님 나라에 함께 할 수가 То, что 없어요. связано с грехом, согрешением, не может также находиться в 그러니까 Царстве 예수님 Божьем. 접촉하면 다 물러가는 거예요, 이것들이. И поэтому все, что соприкасается с Иисусом, вот это все уже уходило. 귀머거리도 낫고 안진뱅이도 낫고 Глухие исцелялись, 여러 가지 хромые. 질병도 다 물러가는 От 거예요. всяких болезней люди 이게 뭐냐? исцелялись. Это о чем говорит? 근본적으로 하나님의 나라가 왔다는 증거예요. Это 왔다는 было 증거. прежде всего доказательство, что Царствие Божие действительно пришло. 이것이 근본적인 거예요. Вот это основная причина-то была. 여러분, Почему это все 특히 делают. 하나님의 나라 그럴 때에 Особенно, когда мы говорим о Царстве Божьем. 그 짜르스트보라는 말이 Слово «царство» 스트라나를 말하는 게 아니에요. не имеется в виду какая-то страна, понимание, страна. Там, 하나님이 다스린다 그 말이에요. государство. Царство означает, что где царствует Бог. 뭐 러시아, 미국 이런 나라를 말하는 게 아닙니다. Здесь имеется в виду государство, страна, как Россия, Америка. 자, 여기 이제 누가복음 이해를 돕기 위해서 Для того, чтобы 누가복음 помочь, 찾아봅시다. давайте еще откроем. 누가복음 От Луки, 17장 17 глава. 17장 20절에서 21절 20-21 стихи. 17 глава от Луки, стихи 20-21. «Быв же спрошен фарисеями, когда придет Царствие Божие, отвечал им, не придет Царствие Божие приметным образом, и не скажет, вот оно здесь, или вот там, ибо вот Царствие Божие внутрь вас есть». 마태복음 12장에서 귀신이 쫓겨나왔기 때문에 하나님의 나라가 이미 임했다 그랬어요. 이미 임했다. В Матфея 12 главе написано, да, что вот бесы изгонялись, и вот Царствие Божие уже пришло. 근데 바리새인들이 원하는 국가적인 형태의 나라는 오지 않았던 걸로 이해를 한 거예요. Но фарисеи поняли, да, что не пришло такое царствие, которого они ожидали, да. 그래서 하나님의 나라가 어느 때에 임하나이까 И 물었어요. тогда они спрашивают, когда же придет Царствие Божие?
예수님이 Иисус 답변하십니다. отвечает, 하나님의 나라는 볼 수 있게 임하는 것이 아니요. не придет Царствие Божие приметным образом, видимым образом. Да? 예수님이 가져오신 하나님의 나라는 Царствие Божие, которое приносит с собой Иисус, 교회 시대가 끝날 때까지 до окончания времени Церкви 보이지 않는 형태로 존재하는 겁니다. будет 보이지 않는 существовать 형태. невидимым образом. 이해되셨습니까? Поняли, да? 지금 하나님의 나라가 이미 있어요. Вот сейчас уже есть это Царствие Божие на 근데 этой 안 земле. 보이는 나라예요. Но это невидимое царство. 그러면서 이렇게 말합니다. И дальше говорит. 또 여기 있다 저기 있다고도 못하리니 И не скажет, вот оно здесь или вот там. 어떤 영토 땅에 관계되는 나라가 아닌 То есть 거예요. это не то царство, которое относится к какой-то определенной территории. 뭐 там, 러시아는 유라시아 대륙에 걸쳐서 있다. что Россия находится на евразиатском континенте. Там. 이런 개념이 아니다 그 Нет, 말이에요. такое понятие тут не надо связывать. 그럼 뭐예요? Тогда что? 하나님의 나라는 너희 안에 있느니라. Оказывается, Царство Божие внутри вас есть. 이거 무슨 말이에요 또? О чем идет речь тут? 하나님의 나라는 Что Царствие Божие, 즉 하나님의 통치는 то есть правление Бога, 너희 안에 있다. оно уже внутри вас есть. 우리 안에 있는 하나님의 나라가 뭐예요? А Царствие Божие внутри нас, что значит? 여러분을 하나님이 다스리십니까? 안 Вот 다스리십니까? вас, Господь Бог, да? То есть Бог, Он правит вами. 내가 하나님 или нет? 나라가 내 안에 있다는 증거가 뭐예요? Что является доказательством, что Бог находится во мне? 하나님의 통치가 내 안에 있느냐 그 말이니까 То есть имейте в виду, царство, то есть правление Бога во мне есть или нет? 있다는 증거 А если есть доказательства, 바슬로샤니에 я проявляю через послушание. 순종 자기가 순종하는 사람이 하나님 말씀에 Вот человек уже проявляет послушание Слову Божьему. 그 사람 누구예요? То есть этот человек, 하나님 나라에 들어가 있기 때문에 그런 он 거예요. вошел уже в Царство Божие. или 우리 Царство 마음 Божие 안에서 внутри 하나님의 нас. 나라가 이루어지는 거예요. То есть в нашей душе уже Царствие Божие образуется. 여기 있다 저기 있다가 아닌 거예요. А не так, что вот оно там или вот здесь. 근데 여기 있다 저기 있다는 언제예요? Но вот оно здесь и вот там, это когда будет? 하나님의 나라는 왔지만은 Царство Божие пришло. 보이지 않게 왔어요. Но оно пришло невидимым 근데 образом. 보이는 상태로 옵니다. Но 나중에 потом уже придет видимым образом. 언제예요? Когда это будет? 예수께서 재림하실 Это 때 будет во втором пришествии Господа. 이 땅에 실제로 하나님의 на라가 이루어져요. Вот тогда на этой земле реально уже образуется вот это Царство Божие. 뭐예요 이게? О чем это говорит? 천년 왕국이에요. О 천년 тысячелетнем 왕국. царстве. 이것이 보이는 하나님의 나라인 Вот это 거예요. тысячелетнее царство будет видимое Царство 왜 Божие. 천년 왕국이 있느냐? Для чего существует это тысячелетнее царство? Будет существовать. 새 하늘과 새 땅 영원한 그 나라로 가버리면 될 텐데 Можно же сразу войти вот это вечное царство, вечное новое небо, новую землю. 유대인들에게 Для 이 иудеев, 땅에서 чтобы на этой земле, 메시아가 다스리는 왕국을 약속을 했거든요. насколько было обещано царство, да, когда будет Мессия править 그래서 천년 на 동안 1000 лет. 하나님이 새로운 창조를 통해서 천년 왕국 속에서 다스리시는 거예요. И поэтому Бог будет на этой земле в течение тысячелетнего царства, через новое творение, да, будет править. 지금 우리는 새 하늘, 그러니까 처음 하늘과 처음 땅에서 살잖아요. Мы же сейчас живем на первом небе, на первой земле, да? 근데 타락한 세상이에요. Но этот мир уже падший, извращенный. 지금 이 세상은 Просто сейчас этот мир 96개의 원소로 만든 세상, 96개. создан из 96 элементов. 여러분, 96개 원소로 만들었는데 이렇게 아름다워요. Смотрите, всего из 96 элементов и такой прекрасный 세상에 мир. 아름다운 것이 얼마나 많아요. Много всего прекрасного в этом мире, да? 그런데 Но. 처음 하늘과 처음 땅이 없어지고 새 하늘과 새 땅이 딱 들어서면 Но когда уже первое небо и первая земля придут, и новое небо, новая земля будут, 훨씬 더 아름답겠죠, там будет 당연히. еще намного прекраснее. 이 땅에서 실제로 벌어지는 거예요. И на этой земле это все 이제 произойдет. 눈에 보이는 하나님의 나라가 있고 И так будет это видимо, это Царство 우리 Божие. 그리스도인은요. А мы христиане. 너는 10고을 권세를 차지하라, 5고을 권세를 차지하라 이렇게 되는 거잖아요. Кому-то будет сказано, тебе будет верено 10 городов, тебе 5 городов. 1000년 동안 왕노릇. Тысячи лет будем царствовать. 러시아 대통령 몇 년이죠? Так, российский президент на какой 6년이죠, срок 6년? избирается? На 6 лет, 그리고 다시 선거해야 되잖아요. а затем опять перевыборы. 그죠? Опять. 우리는 몇 년? А мы на сколько лет? 1000년. На 1000 лет мы 1000년 동안 избраны. 왕노릇이라니까요. Будем царствовать. 이게 우리 상상을 초월하는 Это 거예요. 말로 выше 설명을 нашего 못해요. разума. Вообще невозможно словами 그걸로 передать. 끝나느냐? Что этим заканчивается? 1000년 왕국 끝에 В конце тысячелетнего царства
우리는 새 하늘과 새 땅으로 Мы пойдем уже новое небо, новую землю. 하나님의 나라입니다. 영원한 하나님의 Это уже 나라. вечное царство Бога. 믿지 않는 사람은 게헨나로 가는 거예요. Неверующие в гиену пойдут. 근데 요한계시록에 뭐라고 돼 있어요? А в Откровении что написано? 주님과 함께 영원토록 왕노로 타리로다. Вместе с Господом вечно царствовать там. 영원토록 왕인 거예요, 우리가. Вечно вовеки будем царствовать. 뭐 그냥 세상에서 무슨 А не просто в этом мире. 무슨 뭐죠, 뭐 도지사 되고 시장 되고 이게 뭐가 부러워요? Что завидовать там губернаторам, там мэрам городов? 기껏해야 몇 Ну 년짜리인데. насколько они там 나는 избираются? 1000년짜리 영원한 건데. А у меня ожидает тысячелетний вечное царство. 이게 하나님의 약속이에요, 이게. Это же Бог обещал. 그러니까 얼마나 복이 있는지 우리가 이 땅에 살면서 아직 모르는 Мы еще 거예요. просто не сознаем, насколько мы благословенные люди. 그래서 지금은 눈에 보이지 않는 형태로 있습니다. Сейчас Царство Божие находится невидимым образом на земле. 그런데 Но 우리는 언제 천국에 들어가느냐, 여기에 이 하나님 나라에 언제 들어가느냐? когда мы входим в это Царство Божие, то есть Царство Небесное, когда мы входим? 복음을 믿는 순간이에요, 믿는 То есть 순간. уже момент, да, когда мы уверуем в Евангелие. 보이지 않는 하나님 나라 이미 들어간 Все, мы 거예요. уже вошли в это невидимое Царство Божие. 우리 죽고 나서 갈 거 그거 기대하지 말고 지금 들어갔다는 Не 사실을 생각해야 ожидайте, 되는 что вы 거예요. войдете после смерти вашей. 사람들이 Сейчас 그런 уже 생각을 안 받고 вошли. 죽으면 간다고 자꾸 얘기를 Почему-то у нас 해요. такая мысль, да, что после смерти только туда идем. 아, 이미 갔다 이미 들어가 있다니까요. Не, вы уже 복음 вошли, 믿는 уже, 사람은. кто уверовал в Евангелие. 그러니까 우리는 이 땅에서 누구로 사는 거예요? Поэтому мы как живем теперь в этом мире? 눈에 보일 때는 러시아 국민인데 Когда вот, видимо, это мы как граждане России, 영적으로는요. а в духовном плане 하나님 나라의 мы 그라즈다닌이에요. граждане Царства Божьего уже. 이해되셨습니까? Вы поняли, 그러니까 да? 우리는 국적을 두 개를 가지고 있는 Поэтому у 거예요. нас двойное гражданство. 육신적으로는 러시아 По 국적인데 плоти у нас, значит, российское гражданство. 그보다 더 높은 거 Но есть еще более высшее. 하나님 나라의 Граждане 파스포르트를 가지고 있다고요. царства, 구원받은 жители 사람은. Царства Божия, вот у нас какой паспорт есть. 이해되셨습니까? Спасенного человека только. Да? 그러니까 지금 우리는 Поэтому сейчас мы 하나님 나라의 백성으로 지금 사는 мы 거예요. уже сейчас живем как народ Царства Божьего. 이해되셨죠? Вы поняли? 우리는 да? 그 на라의 지금 백성입니다. Сейчас, и поймите, вы уже народ. 지금 살아가는 그 사람들에게 나중에 И вот нам сейчас, живущим в Царстве 영원한 Божьем, 하나님 나라의 백성으로 살아가게 하시는 потом 거예요. уже Бог даст нам быть вечно жить в 그러니까 Царстве 사람들이 Божьем. 이거를 올바로 이 개념을 올바로 이해를 못하면 Когда люди вот неправильно понимают вот насчет 자꾸 царства, 죽은 다음 얘기를 해요. все 자꾸 время 죽은 говорят, 다음 после смерти только 얘기. Царство. 죽은 다음에 중요해요, Да, 중요해. это важно после 근데 смерти. 지금 중요한 건 뭐예요? А сейчас важно что? 지금도 그 나라 Чтобы 백성으로 사냐가 понимать, 중요한 что 거예요. ты живешь, уже должен жить как народ этого Царства Божия. Вот. 그 나라의 백성으로 산다는 증거, А где доказательства, что я живу как народ этого Царства Божьего? 복음 전하는 거, 복음 전하는 Это 거. когда я буду проповедовать. 복음 전하는 일에 어떤 형태로든지 내가 참여가 되고 협력하고 있느냐, Насколько я любым путем соучаствую в деле проповедования, вот 이게 증거입니다. это доказательство, что я живу уже в Царстве Божьем. 마음에 내가 하나님을 믿는데 마음에 그런 생각이 없다. А когда я в сердце вроде бы верую в Бога, а в душе нет у меня желания вообще там этим 뭔가 заниматься, 잘못돼 있는 거예요. значит что-то не то у нас. 교회 안에서 뭐가 기쁜 일인 줄 아세요? Вы знаете, какое радостное событие в церкви. 한 사람이 구원을 받으면 Когда вот один получает 이 спасение, 사람이요 и этот человек 다른 사람에게 말씀을 전하려고 하고 уже старается другому поделиться с другим человеком об этом. Так? 거기에다가 말씀 전하는 사람을 데리고 가다거나 그 사람 오게 한다거나 Да? И либо этого человека приведет сюда, либо мы сами туда идем к нему. 그런 거 проповедовать. 보면서 기뻐요. 그런 거 Вот когда 보면서 глядя на это, вот Бог радуется, 아, 이 понимаете? 사람 제대로 구원을 받았는가 И 보구나. Бог скажет, о, этот человек точно получил спасение. 제대로 구원 안 받았으면 그렇게 생각할 리가 그런 일을 할 리가 Если 없거든요. бы как следует не получил бы спасение, он бы, наверное, не помышлял об этом. 나는 한 번도 아, 그런 я- 적도 없고 그런 생각을 해본 적도 없다. А я ни разу даже не думал об этом и ни разу этого не делал. Ни разу. 이상한 거잖아요. Да, 되게 이상한 странно, 거예요. очень странный человек. 뭐 교회 나오라고 하면 되는 것이 아니에요, 이게. Это же не только, мало только сказать, прийти в церковь. 핵심적인 건 교회 나오라가 아니잖아요. Ведь суть не заключается в том, чтобы сказать человеку, приходи в церковь 한 нашу. 영혼 구원받도록 하기 위한 А все 거니까. силы направить на то, чтобы хотя бы одна душа получила спасение. 그래서 이제 하나님 나라가 일단- 실제로 왔다는 것을 То, что Царство Божие 병을 쫓아내고 귀신을 쫓아내는 действительно 것으로 증명을 한 пришло, 거예요. Павел доказывал тем, когда исцелял больных, когда бесы изгонялись, 자, 그러니까 이제 어떤 사람이 злые 나타나요? духи. И какие люди появляются тогда? 본질을 이해를 못하니까 Они не понимают сущности 시험하는 사람들이 и 자꾸 생기는 거예요. начинают испытывать 거기 Павла. 이제 13절에서 20절 한번 С 읽어보시죠. 13 по 20 стихи читаем.
Даже некоторые скитающиеся иудейские заклинатели стали употреблять над имеющими злых духов имя Господа Иисуса, говоря: «Заклинаем вас Иисусом, которого Павел проповедует». Читаем вместе. Это делали какие-то 7 сынов иудейского первосвященника Скевы. Но злой дух сказал в ответ: «Иисуса знаю, и Павел мне известен, а вы кто?» И бросился на них человек, которым был злой дух, и, одолев их, взял над ними такую силу, что они нагие и избитые выбежали из того дома. Это сделалось известно всем живущим в Ефесе иудеям и еллинам, и напал страх на всех их, и величаемо было имя Господа Иисуса. И многие же из уверовавших приходили, исповедуя и открывая дела свои. А из занимавшихся чародейством довольно многие, собрав книги свои, сожгли перед всеми, и сложили цены их, и оказалось их на 50 000 драхм. С такой силой возрастало и возмогало слово Господне. 여기 이 사람들이 시험을 했잖아요. Вот они испытывали. 그래서 크게 아주 낭패를 본 내용이 나옵니다. А потом сильно опозорились, мы это увидим потом. 여기서 보고 싶은 거는 20절에 20절. Она хотела посмотреть на 20 стих. 주의 말씀이 힘이 있어서 С такой силой 흥왕하사 세력을 얻었다 и 그랬잖아요. помогало, и возмогало слово Господне. 온갖 잘못된 책들을 다 불태웠는데 Они все вот эти свои ужасные книги сожгли. 얼마나 사람들이 귀신에게 붙잡혀 있는가 보세요. Насколько были люди одержимы бесом, смотрите. 그 책값을 계산하니까 은 Сложили 5만이 은 цены, 5만. оказалось на 50 000 драхм. 은 5만인 거 어마어마한 거예요. 50 000 драхм, это огромная сумма 이렇게 была. 우상 숭배와 귀신에게 붙잡혀 있었던 사람들입니다. Это были люди, которые были застигнуты идолопоклонением, дьявол, 그래서 бесом. 바울이 2년 동안 날마다 Вот 말씀 не 전한 зря 거예요. 말씀. Павел 2 года, да, каждый день проповедовал. 그래서 성령의 역사가 나타난 거죠. И вот пошло действие Святого Духа, да? 여기 보시면 주의 말씀에 힘이 있어서 Вот здесь написано, и возмогало, то есть возрастало Слово Господне, сила была там. 이걸 아는 게 중요해요. Вот это важно знать нам. 능력은 사람에게 있는 것이 아닙니다. Что сила есть не у человека. 바울에게 능력이 있었던 것이 아니고 И у Павла не было этой силы. 바울이 전한 그 하나님의 말씀에 능력이 있었던 Именно 거예요. в слове, которое проповедовал Павел, была сила. 이거를 확실하게 합시다. Давайте в этом точно удостоверимся. 하나님의 능력은 Что сила Божья, 어떤 개인에게 있는 것이 아니다. она не находится в каком-то человеке отдельно. 바울에게 있는 것도 아니고 Она не была ни у Павла. 우리 시대 목사나 신부에게 Да? 있는 것도 И в 아니다. наше время ни у батюшек, ни у пасторов нет этой 우리가 силы. 선포하는 그 말씀을 통해서 Вот именно через слово, которое мы проповедуем, 성령의 да, 역사가 나타나는 там 거예요. есть действие Святого 하나님의 Духа. 말씀 자체의 능력이 있습니다. Именно само Слово Божие имеет силу. 이해되셨죠? 뭐 그러니까 엉뚱하게 사람을 높이는 일을 하지 말라 그 Не 말이에요. будем ненужным делом заниматься, возвышать человека за его какие-то дары там. 목사 높이고 어떤 신부 높이고 이런 거 하지 말라 그 Не 말이에요. будем возвышать ни пастора, ни священнослужителя. 능력은 하나님 말씀에 있는 거예요. Сила есть только в Слове 그래서 Бога. 히브리서 4장에 보면은 Евреям 4 главе 하나님의 말씀은 Слово Божье 살아있고 живо 운동력이 и 있어서 действенно. 좌우의 И 어떤 острее 예리한 검보다도 더 날카롭다 обоюдоострого 그랬잖아요. меча написано, 그래서 да? 영과 혼, И до разделения души и 관절과 духа, 골수를 찔러 суставов 쪼갠다. и мозгов, и судит намерения и размышления. 그러니까 영과 혼 이 말 속에는요. Души и духа, что это 이것이 означает? 구별이 될 수 있는 게 나눠질 수 있다는 말이 아니거든요. Это не значит, что можно разделить душу и дух. 전혀 나눌 수 없는 것도 나눈다는 얘기예요. Имеется в виду то, что совершенно нельзя разделить. Даже вот этот меч 관절과 может. 골수 그때 составом 당시에는 и 이게 мозги. 의학적으로 나눌 수 있는 걸로 생각을 안 한 거예요. Вот тогда медицина не могла додуматься, что это можно было разделить. 그래서 나눌 수 없는 것도 나눌 수 있는 능력이 있다는 То есть в 얘기예요. этом слове есть такая 그래서 сила, да, что она может разделить. 사람의 все. 마음은 하나님 앞에서 다 드러나는 거예요. И тогда вот перед Словом Божьим, да, душа человека полностью будет открыться. 칼이라고 открываться. 있어요. 칼, 양날이 Меч. 날카로운 칼. Обоюдоострый 그러니까 меч. 말씀이 딱 내 안에 들어오면 어떻게 돼요? То есть, когда Слово Божие ко мне входит, что бывает? Будет. 오페라치아. Операция происходит. Да? 수술하는 거예요. Идет операция. 뭘 수술을 해요? Что оперируется? 성경과 다른 것, Вот то, что отличается от Библии. 하나님 말씀과 다른 것, Да, 하나님 отличается 뜻과 다른 от 것, Библии, да, от слова, 죄, от воли Божьей, грех, 허물, да,
잘못된 생각들, согрешения, недостатки, 이런 것들을 мысли. 다 베내버려요. Вот этот меч будет полностью все это отсекать, 모든 이론을 딱 사로잡아서 하나님 앞에 무릎 꿇리는 일을 하는 거거든요. чтобы все мы могли предстать на колени перед Богом. 그러니까 주일에 우리가 말씀 들을 때도 Когда в воскресенье мы слушаем Слово, 그것이 성경대로 전한 거라면 если это действительно по Библии проповедуется, 내 안에서 이 칼이 들어와 가지고 вот 수술을 하는 этот 거예요. меч 수술. входит в меня и начинает операцию производить. 그러니까 주일에 책망 듣고 돌아가는 경우가 И 많아요. поэтому часто бывает так, что мы ходим домой, услышав столько вот обличений через проповедь. 말씀을 Да? 듣고 책망을 받는 게 맞는 거예요. Это же правильно, когда мы через Слово обличаемся. 왜? Это 낙심하게 нормально. 하는 것이 아니고 우리를 하나님이 바꿔주시기 Вот эти 위해서거든요. обличения не для того, чтобы мы пали духом, а для того, чтобы 그러니까 мы стремились, менялись. 하나님 말씀이 선포가 되면은 마음이 아픈 사람들이 생기는 가책을 받는 사람들이 생기는 게 맞는 거예요. Это правильно, когда люди слушают Слово Божие, да, у них угрызение совести, так душа 근데 болит. 마음이 맷돌 아래짝보다 단단한 사람이 있어요. Но есть такие люди, у которых сердце, да, вот как нижний вот этот пласт жернова, вот эта мельница. 그 사람들은 아무리 들어도요. Вот эти люди, как бы они ни слушали, 아무 감각이 없어요. 안 아파요. не трогают, ничего не болит у них, да, бесчувственные. 왜? 구원 그 사람들은 마음이 진실하지 않기 때문에 Что-то 그런 у них 거예요. не то сердце тогда у них, несерьезно. 어떤 사람은 양심이 화인맞아 버리니까 어. 못 느끼는 А 거예요. вот у кого-то бывает такая сожженная совесть сожглась, поэтому они не чувствуют уже. 그래서 그냥 그렇게 쉽게 생각하면 돼. 주일에 우리가 모일 때는 Вот так просто рассуждаем. Когда мы приходим в воскресенье, 하나님의 말씀을 들으러 오는데 я прихожу услышать Слово Божье. 야단 맞으러 온다. 그렇게 생각하면 Вы 돼요. считаете, 쉽게. что я легко буду думать так, что я иду для того, чтобы меня сейчас обличали, назидали, побили меня. 그렇게 생각하면 아주 간단해요. Если вот так вот подумать, то очень легко тогда. 그래서 자기에게 적용하고 То есть это ты применяешь к себе. 하나님이 우리 마음의 생각부터 바꿔 가시는 거예요. То есть понимаешь, что Бог, да, через Слово меняет даже мысли наше сердце. 마음이 안 바뀌면 Когда душа не поменяется, 삶이 바뀌지 않거든요. жизнь-то не меняется, так ведь? 그래서 구원 안 받은 사람은 겉을 바꿉니다. Неспасенный человек, он будет менять только внешне, 근데 구원 받은 меняться. 사람은 하나님 말씀을 들으면 Истинно спасенный, когда слышит Слово, 자기 마음 안을 Да? 바꿔요. 자기 속을 он 바꿔요. начинает менять то, что у него внутри, сердце свое меняет. 그러니까 겉도 바뀌는 거죠. Поэтому, естественно, и внешне будет меняться. 예, 하여튼 그래서 Вот. 사람에게 하나님의 능력이 있는 것이 아니고 Сила Божья есть не у человека, 기록된 말씀에 а в написанном Слове. 왜 성령께서 그 말씀 쓰시기 때문에 Потому что Дух Святой именно это Слово будет использовать 그 и 말씀에 работать. 그래서 능력이 있다는 Поэтому 얘기입니다. Слово есть, сила есть в Слове. 그러니까 그거를 증명한 사건이 뭐냐면 И вот как раз событие, которое вот доказывает это. 바울이 두란노 서원에서 2년 동안 강론을 했을 때에 Павел 2 года проповедовал в училище Тиранна. 은 50만에 해당하는 люди 온갖 잘못된 책들을 전부 끄집어내서 불태우는 일이 Собрали 벌어져 вот 버린 это, 거잖아요. ну, это покаяние было, когда собрали все свои книги, сложили, и, в общем, цены их получилось на 50 тысяч драхм. 예, 기도합시다. 오늘은 여기까지 할게요. Давайте на этом завершим, помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 진리의 말씀을 올바로 분별하고 마음에 새기도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, чтобы правильно мы могли различать слово истины и отложить это в сердце свое. 마음에 심겨진 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 또한 격려하여 И 주시옵소서. также, Господь, предупреждай нас и ободряй нас, чтобы мы жили именно по тому слову, которое отложилось в нашем сердце. 우리를 구속하시고 부활하신 주 Во имя 예수 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 고생하셨습니다.